Добрий вечір. Добрий вечір сьогодні на посиденьках. Як кожної неділі у нас четверг завжди починаються білорусько-українські посиденьки. І я хочу представити, сьогодні у нас двоє людей, два нових личика. У нас сьогодні велика подія. У нас перший раз на посиденьках наша справжня пристрасть вікна, але ми коти. новий Красиво пішло, красиво. новий чоловік, нова жінка, україночка хороша. Звати її Людмила. Людмила, представтеся. Доброго дня, всіх вітаю. Мене звати Людмила. Із Вінниці. Я вже не кажу місто, що Вінниця. Далі в нас Василь. Два нас Василя сьогодні. Василь Київ і другий Доброго Василь вечора. так само Київ. Сірий кот Дмитрій і Фархад. Ну і все, починаємо. Я даю вам, Василь, своє сьогодні слово. І попробуйте вже ведіти сьогодні ви білорусько-українські посиденьки. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Приветствую вас. В Києві 20:00, в Мінську 21:00, в Осло 19:00. Звук приберіть, будь ласка, хтось на трансляції. У нас сьогодні четверг, українсько-білоруські посиденьки. Хто є в чаті, будь ласка, напишіть, як нас чути, як нас видно, по якійсь шкалі, щоб ми в холосту даремно не говорили якісь речей. Так, сьогодні прямі трансляції йдуть на каналі Анатолій Сайгон, Сірий Кот, Наша Україна Русь. І привіт усім, хто дивиться на каналі Інтервата. Вітаю наших модерів, Кір Роял, Саша Шарапов і вітаю всіх вас, друзі. У нас працюють живі чати, тому приймайте активне участь. Василю, зря так. Василь, було все добре, ви все помордували. Виключіть, Вас появилося. Василь, виключіть поки мікрофон. Виключайте мікрофона. Так, друзі, дійсно в нас зараз раз, два, три, 6 в ефірі, тому технічні питання налагоджуємо. Зараз все в нас ехо. Друзі, в нас є трошки ехо, зараз ми все владнаємо. Василь відключив поки свій мікрофон. Василю, вас не чути. Ну, 6, бачите, підключили 6. Колись було нас 11 і теж були які проблеми. Давайте де-як-небудь будемо по колейки так робити. Ще раз провіримося всі, щоб все було в порядку. Фархада не було проблем, у вас, Василь, не було проблем. Фархад, привітайте. Анатолій, давайте кожен привітається буквально на 10 секунд. Фархад, приветствуем вас. Добрый вечер, все зрители канала сегодня. Спасибо, что меня приглашали сюда. Так, вас добре чути, Фархад. Секундочку. Міла. Доброго вечора усім ще раз. Дякую за запрошення, Василю, і вашому каналу, і за підтримку ваших модерів, і всім вам, хто підписався на мій канал і хто підтримує. Сірий кот, як нас слышно? Хорошо слышно. І тебе добре чути. Василю, ану, ви скажіть щось. Моє шанування, доброго вечора, друзі, колеги, всі, хто нас бачить і чує. Супер, Анатолій, і ще ви? Ну все, вроді добренько все. Ну, по-моєму, у мене ніколи не було проблем, я так казав, як електронікою займаюся, вже до такої не може бути, що ви. Магістр ви наш, Анатолій. Так, друзі, більш-менш зв'язком все окей. Тому починаємо наші посиденьки. Сьогодні вони вже знову в міжнародному форматі. Привід є з одної сторони і такий радісний, а з іншої, можливо, трошки і сумний. Хто вже міг замітити, хтось міг вже десь побачити, що на нашому кругозорі зник канал Фархад Чат. Це такий канал, який отак вертикально взлітав на ваших очах, на наших очах. Всі ми своїми силами допомагали цьому нашому другу, норвежцю, з турецькими коріннями. І, як то кажуть, птічку збили на взльоті. Друзі, десь ми зупинились, Фархад, где-то на 1300, да, мы где-то остановились, да? Сколько было? Да, где-то 1300 подписчиков. Так, Василь, я вас переб'ю, добренько. Вся проблема в тому, дійсно, що Фархад в нас замечательнейший
починаючий блогер, і ми сьогодні його включили, тому що у нас повинні бути білорусько-українські посиденьки. Но в качестві сьогодні такого Спеціального гостя. да, спеціального гостя, тому що було дійсно, скажемо, із-за чого, Василь після доложить, із-за чого була така проблема, і ми його включили в посиденьки, в качестві исключення. Тому ви всіх слухаєте, нас слухаєте, і, пожалуйста, буде ссылка на його канал, попробуйте по новій підпишитися. Бо просто то наша людина, то наш чоловік, вельми преданий Україні, всім тим справам, які зараз роблять в блогери України. Розумієте? Я думаю, всі порозуміння всі знайдуть в той справі. Мені теж не просто говорити, я трошки, як то кажуть, волнуюсь, навіть переживаю за вас, Фархад, що таке вийшло. Тільки що було, буквально ви зробили хороший ролик, і все, і то, і все похерили, понимаете? Так не можна, звісно, робити. Ну, буває, то наша наука така, то є конкуренція, понимаете? Є просто нечесна, паскудна така конкуренція. Ну, добренько, давайте сьогодні будемо переходити все-таки к позитивним таким событиям. І то события сьогодні сталося 2 дні. 2 дні до ваших виборів. Зараз мені навіть позвонив цікавий хлопець з України, я постараюся його, він був якраз там на Софіївській площі, і попитався, він мені каже, щось там таке робиться, щось таке, і він переживає, розумієте? Просто проситься включити в чат, я постараюся його після включити, він каже, я налажу вайбера, що треба, тільки включити мені, щось він таке хоче зробити. Ото, що робиться з українцями, яке йде волнення, яке переживання, то мене просто вражує на самій справі. У нас такої в Білорусі близько не було, щоб так люди переживали, кого виберуть. Я там не встриваю ніякі, то на наше діло, ми, білоруси, там, але ми відаємо, за кого ви будете голосувати. І, в всякому случаї, мої друзі, Василі. Я, звісно, не буду озвучувати, то не озвучується, але я відаю, і я їх повністю підтримую, бо у нас були навіть розговори на ту тему, бесіди на ту тему. Я думаю, що українці правильний виберуть, і вже вони не вернуться, вони казали, навіть в той Мордор. Василь, я ще раз, доповнюйте мене, будь ласка. Я буквально по організаційним питанням. Да. Сьогоднішня тема нашого стріму – це прийдешні вибори президента України. Надважлива подія, мабуть, за останніх 28 років незалежності України. І тому сьогодні ми, можливо, частину цього стріму. У нас посиденьки взагалі-то такі простенькі посиденьки. Ми про життя. А тут зараз цю тему оминути ми дійсно не могли. Тому, друзі, в першому блоці нашого стріму ми присвятимо тему виборам предстоящим. Кожен з блогерів скаже свою думку. Наші іноземні блогери скажуть свою думку, як їм зі сторони все це видно. Тому ще раз вітаю всіх, хто тільки долучився. У нас інтернаціональні білорусько-українські посиденьки з чарівною нашою блогершою Міла Вінничанка. Хто пам'ятає наш минулий стрім по слідам кременських музикантів, коли ми ще теплі наші спогади згадували, ми затронули питання української блогерші. І от шукали, думали. А от воно десь і в чаті почала просочуватись певна інформація. І от вже не пройшло декілька днів, пані Міла вже в нашому товаристві, в неї дуже файний канал, ссылки йдуть по чату, канал Фархада, канал Міли регулюється. По цьому, тому, друзі, підписуйтесь. І, Міла, я хочу дати вам слово, буквально декілька слів про взагалі, трошки про себе, скільки це можна, про ваше блогерство і вибори, який шлях Україні вибрати. Ще я задам так само потім. Дякую. Мій шлях почався не так давно, і взагалі з поняттям блогерство я недавно тільки познайомилась, тому як почала дивитись місяців 2-2,5 тому і побачила в людях підтримку і побачила, що в нас тут тотожні думки, і тому почала захоплюватися нашими блогерами, почала частіше їх дивитися і прийняла для себе рішення, що хоч якусь частинку, якщо я можу повпливати
наших людей або там на їхні рішення. Як зможу, хочу допомогти своїй країні, бо я дуже люблю свою країну. І я хочу, щоб люди у нас більше осознаніше підходили до такого важливого вибору, як вибори президента. Це не по приколу, і це для мене дуже болюча тема. Тому я й почала цим займатися. А то, що так цей мій канал почав розвиватись, то це завдяки вам, блогерам, які почали мене трошки рекламувати до вас, вашим модераторам. Я не очікувала такої кількості підписників і такої підтримки, тому і не сильно і спішила викладати якісь ролики, бо це не так легко, як я вважала спочатку. Ну і ось так. А моя думка по виборам. На вибори треба йти обов'язково, тому що від цього залежить, в якій країні ми прокинемося 1 квітня. І я закликаю, в принципі, я не приховую свої позиції, я буду голосувати і вся моя родина, і найближчі друзі за Порошенка, тому що я вважаю, що це вибір розумних, думаючих людей. І мені приємно, нарешті я пишаюся своїм президентом, так як він представляє нашу країну на міжнародній арені, тому я буду за нього голосувати. Дякую. Добренько, я ще трошки перехочу слова. Давайте сьогодні не будемо рекламувати нікого, не будемо казати, за кого ви голосуєте. Добренько. Не треба нічого казати. Бо у нас сьогодні білоруська... Я це озвучую в своїх роликах, я розумію. Не є секрет. Я розумію. Але в нас сьогодні білорусько-українські посиденьки. У мене таке до вас питання буде. Таке питання. Ви коли-небудь були у нас у Білорусі? На жаль, ні. О, шкода, бачите. А що ви відаєте про Білорусь? Хоч що-небудь відаєте чи ні? Знаю тільки пісні і деяких ваших музикантів. Так, цікаво. А яких нас музикантів відається, наших білоруських музикантів? Ви мене заганяєте зараз. Ні, я трошки. Хоч одного. Пісеньку про Олесю знаю. Олеся, ясно. А хто її виконує? Так само Олеся, так? Можливо. Добренько, не буду я вас питатися. Анатолій, це молоде покоління, воно може тих піснярів і виразів, і не тільки не знати, розумієте? А насправді, якби я трішечки з вами не погоджуюсь по тій одній простій причині. За 3 дні вибір українців, і ми можемо любу тему піднімати, яку завгодно. А саме цій темі сьогодні, я вважаю, хоча б певну частину уваги треба приділити. Якщо ми перейдемо на інші питання, це з моєї точки зору навіть буде недоречно. Тому прошу прийняти моє зауваження до роздумів. Фархад, вы как думаете? Знаете, я не очень много буду разговаривать. Давайте я немножко начну очень коротко про украинские выборы, да, потом приду к вашей белорусские. Да. Вот я, как всегда, говорю, вот сейчас Украина не только что выбирает президента, Украина выбирает в этом момент, это считается очень важный момент для самого Украины, вот, территориальной целостности Украины, да, и, конечно, будущее Украины. Я вот иногда вот посмотрю за это 20 чем-то лет, с 90-х годах, да, до 2014. Сколько позитивов в Украине не случилось, как в течение 5 лет происходит. Посмотрите, вот это, вообще понятно, где поменялись вот за это 5 лет. Да, вот. Люди приехали в Европу, люди взяли много что вот интересные идеи из Европы, которые обратно отвезли в Украине. У вас есть Томас, у вас есть хорошие сильные армии, которые, я могу спокойно сказать, это личное мое мнение, чтобы второй сильной армии Европы можно называть, понимаете. Так что есть НАТО, который вас ждет, есть Евросоюз, который вас ждет. Давайте, вот, ребят, остался еще 3 дня, и немножко вот посидеть, подумать, что мы хотим просто, в какой обратной стороны вот, нету дороги. Они уже показали по веками, чтобы это всегда были ваши враги. Они всегда пытались вас просто изучать, они всегда пытались, чтобы вас под своим контролем держать, понимаете? Давайте будем свободны, давайте будем двигаться в сторону, где все двери для свободы открыты.
Я хочу, чтобы мы все правильные выборы сделали в Украине. Я просто люблю Украину. Я хочу, чтобы Украина просто был бы самая прекрасная страна, вот, обеспечена очень прекрасное будущее для украинских детей, просто українське будущее. Дякую, дякую. Добре, а що скаже, що нам каже Толя, извините, Сірокот? пожалуйста. Толя, извините, пожалуйста. В контексте буквально 30 секунд. Мы очередной раз выбираем, как нам быть и кем мы станем. И, Фархад, я очень тебе благодарен, что ты очень хорошо сказал. Человек, который не живет в Украине, ты как будто живешь тут и каждый день делаешь самое большое дело. Большое тебе огромное спасибо. Брати українці, ми не повинні схибити. Подивіться, і так, іде війна, але ми ту війну почали, але нам її закінчити. Тому я прошу вас всім серцем і розумом зважте, який ви вибір зробите, тому що від цього вибору буде залежати наше майбутнє. Дякую. Толя, вибачте, я не міг. Добре, дякую. Я хочу дати Сірому коту. Як бачиш ти, цікавий хлопець такий, ти з такою політичним підпрамком навіть, і ти ситуації був як-ніяк у Києві, бачив ту ситуацію. Які твои слова будут на конт того? Ну, мои слова те же, которые были и до этого. Я считаю, что украинцы должны сделать свой выбор. Я верю в то, что это будет выбор правильный. А вот вы говорили там по поводу политической ориентации, там того, что я занимаюсь этим делом, да, политическим блогом. Я занимаюсь белорусским политическим блогом. Туда я поехал как бы больше из интереса и просто, так сказать, ради хороших людей, потому что вот мы говорили на посиделках, да, Василь там предложил один и другой, что вот, а давайте вы там поедете. Это просто интересно было. А в политическую жизнь Украины я никак не вмешиваюсь, потому что я, во-первых, не гражданин Украины, я не могу голосовать, во-первых. Во-вторых, я там не живу, а считаю в первую очередь, что должны решать люди, которые именно там живут. Потому что им там жить с этим президентом, им жить в этой стране, поэтому они должны в первую очередь решать. А не кто-то там, кто говорит, вот, а давайте там вот так, вот сяк, а на нем это никак не скажется потом, понимаете. Я считаю, что украинцы сделают свой выбор, тут уже сколько, несколько дней осталось, да, пару дней буквально. Вот говорит Василий, что в субботу, наверное, последний день агитации. Но из того, что когда мы были в Украине, я видел, что... В субботу день тишины. Пятница. Да. Из того, что... Пятница вечер. Из того, что вот мы увидели тогда, когда были в Киеве, я думаю, что украинцы сделают правильный выбор, так сказать. Им особо говорить нечего. Буде, наприклад, те события, вибори, наприклад, на політичну якусь обстановку у Білорусі, як ти думаєш? На политическую обстановку в Беларуси, ну, естественно, что выборы на ней скажутся, но об этом можно будет говорить после выборов, потому что пока мы не знаем, кого выбрали, сложно сказать, как скажутся. Вот когда выберут, мы посмотрим, что произойдет в Украине, не попытаются ли какие-нибудь силы дестабилизировать обстановку, да, раскачать изнутри ситуацию, вот там, не знаю, какой-нибудь бунт нацбатов или что-нибудь такое, там, попытки Путина, например, воспользоваться ситуацией и вбить какой-нибудь клин или там начать наступление на Донбассе. То есть мы посмотрим, что будет после этого. Добре, а що наші білоруси, може, маєш якусь інформацію на конт того, так само розважають, думають і представляють, кого вони проросійське якось діяча їхнє виберуть, альбо наоборот? По поводу белорусов, ну, честно говоря, я не делал таких опросов, но я знаю, что многие именно такие патриотически ориентированные белорусы, да, которые против Лукашенко, за оппозицию, большинство из них, они за вообще смотрят за Украиной, да, вот кто против Луки, они говорят, что вот за Порошенко, да, то есть они им симпатизируют ему. А по поводу того, что другие, ну, то есть обычных людей я не спрашивал, они даже по поводу Беларуси. Ну, а наши ватники, Наши ватники, они вообще считают все украинские события нелегитимными, спектаклем, что там фашисты одни, и, в общем, все кандидаты фашисты без разницы, поэтому там не из чего выбирать, как бы. Ватники, у них одна идея. Украина — это часть России, она должна уже как можно быстрее в родную гавань. Ну, боятся, коли, например, выберут с того же Порошенко? Не боятся в Украине, когда будет стабильность, они боятся, что там будет, так сказать, навсегда отрублен вот этот хвост Путину для того, чтобы соединить Украину с Россией, то есть сделать ее частью империи. Что Украина уйдет в свободное плавание, и это уже будет бесповоротно. Хотя, мне кажется, уже, по-моему, процесс бесповоротный.
Ну, я так само думаю, что той процесс бесповоротный. Кого бы это не выбрали, украинцы, але они не повернутся, не развернутся в Ну, если они сторону выберут России. какого-нибудь Будет там пророссийского, даже, ще да, може каким-то якийсь образом, знову его просто Майдан. свергнут. Сценарій може такий бути, що знову якийсь буде Майдан, як не виберуть, Возможно, наприклад, я думаю, Порошенка, может быть и а может быть. якось проросійська Поживем, увидим. кандидат. Я бы не стал прогнозов делать. Добренько, а хто у вас проросійський кандидат, Василь? Хто у вас такий є, наприклад, проросійський? Цікаво би нам відати, розумієте? Добра половина, можете навіть не сумніватися. Ну, так маєте фамілії. Я-то, Ну наприклад, от, наприклад, Бойко, Вілкул, це ті, що входять в першу десятку. Той же Зеленський, можете не сумніватися, та ж Юлія Тимошенко, даю 100 пудів. Це тут навіть сумніву немає. Так, добре, то значить тут в нас на посиденьках зібралися порохоботи, я так розумію, так? Ну Чи чому, ні? я би сказав державники. Не порохоботи. Ага, Друзі, нейтральні. Друзі, ні, почекайте, зараз я скажу. Дивіться, я скажу свою думку. Я, можна сказати, до останнього часу петляв. Як петляв? Я вагався до останнього часу, тому що, ну, в мене є певні вподобання з двох кандидатів. Більше в роликах я це озвучував. Но після зустрічі блогерів ми були в закритому товаристві, всі блогери були. І я ж наголошував, що блогери у нас, дивіться, за 50, більшість блогерів таких продуктивних, за 50. Дорослі дядьки, які бачите в тому житті, Анатолій Іванович, ви Василь, Марк дорослий, і Микола Рушниця. І я отак з краєчку стояв, слухав. Ну що ж вони говорять? Ну, яка у них мотивація там того самого Пороха, ну, бути порохоботом, так? Послухав, ну, дивіться. І Марк сказав дуже гарну для мене річ. Яку я захватив собі в голову, вона мені вкарбувалася. Він сказав одну річ. Не було б війни, я б голосував зовсім по-іншому. Тому от вам приклад, коли людина не порохобот, а потенційно може голосувати за Пороха. От такий феномен, дивіться, називайте як хочете, але я себе прирахувати до порохобота не можу. Я десь між націоналістами, демократами, ну, Порох є в певних... Василю, закінчую фразу. Тому от вам феномен українських мізків. Не порохобот, але розумію, що в даній ситуації тільки так. Те ж саме на додачу пану Василю. Я теж не порохобот. Я хотів і хочу всією душою за Кошулинського. Кошулинський не прохідний, на жаль. Єдине, що коли я віддам свій голос за Кошулинського, я, напевне, буду з тими людьми, які за нього віддадуть, і я буду знати, скільки нас. Розумієте? Але в цій ситуації, коли меч завис над головою України, я не можу цього собі дозволити. Ви знаєте, треба дуже добре звернутися до козацьких походів. Коли йшли в похід, то головний атаман чи гетман, він був самий, до речі, прошу зауважити, саме не гетьман, а гетман. Коли кажеш гетман, від слова гатити, звідси пішло назва цієї постаті, так би мовити, це як російською як должність. От. Тому геть це трошечки споплюжено, є підміна певних цінностей. Тому ми мусимо довіряти керманичу, і якщо він правильно нас веде, ми повинні неупинно виконувати його накази і вірно йому служити. Але він, в свою чергу, повинен чітко розуміти, що якщо він схибить, йому знесуть голову. Тому у таких речах всі заодно. І в цей момент, коли ми, ну, я скажу так, я мушу віддати голос йому, і я це роблю осознанно, тому що я поступлюся своїми власними інтересами, але я віддам свій голос за Україну. Я не кажу, що коли я би віддав за Кошулинського, не за Україну, але ми, на жаль, не прохідні. Тому, Василю, я на додачу до вас, так само десь як ви, можливо, трошки ви лівіше чи правіше, неважливо. Тому в цій ситуації ми десь з вами єдині. Вибачте, дякую. Добре, ще мені два слова скажу. Так само я заїжджав туди, кажу, на збор блогерів. Мене вже назвали порохоботом, тому що я, мов, був з порохоботами.
Полтава порохобот, Андрій там Луганський порохобот, в основному всі порохоботи. Я кажу, хлопці, я не маю до того ніякої справи, я не розбираюсь в політиці. Кажу, не чіпляйте мене, порохобот, не порохобот, я того не відаю, не знаю політичної вас ситуації. Я білорус. І ніяким боком, я просто приїхав на встречу блогерів. Все. Мені цікаво було послухати людей. І я трохи вже послухав. Я відаю ситуацію такою найменшою. То, що мені Василій повідав, кое-хто ще повідав. Тому мене не називайте, не кажіть мені там і не говоріть, що я, мов, впутався, мов, не в своє діло, навіть так. Він, мов, я не відаю, куди я вліз. Мені такі пишуть там, ну, аби ще, коротше. Я читав, куди я вліз, там, да, образи таку. Я кажу, я нікуди не вліз. Добре, що мені цікаве таке слово буде, а як на той конт все, пожалуйста, как на это все дело смотрит, например, Фархад? Пожалуйста, тоже разбирался, как и я, например, все-таки не гражданин Беларуси. А вот интересно, твое мнение, как это все там, ну такая каша, такая заваруха, например, будет со стороны, очень нейтрально, далеко все-таки, это мы белорусы здесь рядышком, а только подальше. Но вы знаете, я сижу отсюда, да, это совсем недалеко. Я верю в Украине, да, я верю в украинцев, да, я не хочу сказать, чтобы я сам за кого-то или кого-то хочу рекламировать. Но факт, что я верю в Украине, пусть говорят то, что хотят. Я вижу, какой кандидат реально делает хорошее дело в Украине. Понимаете? Я этого не буду свои глаза на это закрыть. Я вижу результат за 5 лет. Да? Я вижу, чтобы достойная альтернатива в сегодняшний день нету. Так что есть очень много претензий, но она всегда будет, даже если все на своих местах. Будет очень хорошо, но все равно будет претензия, понимаете? Я просто верю в Украине, я верю, что они все правильно выбор будут сделать. Я этого очень хочу просто. Спасибо. Еще я сейчас добавлю, секундочку. Фархада, пожалуйста, підписуйтесь на його канал. Будь ласка, всі люди, які бачите, його заблокували канал, застрайкували. Його канал, там є ссылка. Підписуйтеся обов'язково. Є в чаті Анатолія ссылки. Василь, ви якось, може, там Кір, хто у вас там є? Кір, може, кладіть. Да. Друзі, Кір в мене був. Хто тільки долучився, в нас сьогодні чоловічо-жіночі посиденьки українські, білоруські. Я скажу ще одну тезу і передаю слово пані Мілі. Дивіться, ми просто, чому я знову повертаюся до теми правильного вибору? Якщо ми зараз розпилимо наші голоси, і хтось буде там за Кошулинського, хтось буде за Гриценка, хтось буде там ще за якісь... В другий тур може вийти Тимошенко і Зеленський. Друзі, що ми тоді будемо робити? Так, цікаво, що я... Добре, давайте так трошки попроще. Я ще питання хотів задати пані Людмилі. Вот. Чому вибор іменно той, що ви сказали? Всі сказали, а ваш який вибір, за чого? Я можу сказати, по-перше, я за нього голосувала. Щоб нам білорусам трошки дійшло, наприклад. Анатолій, Вінницький рулять, як ви не розумієте? Ні, абсолютно. Я не дуже була довольна Порошенком років 2 назад. Мені здавалося, що і реформи, там я просто на той момент я не сильно і хотіла розбиратись у політики, і трошки була далека. І не розуміла, що президент у нашій країні має займатися тільки обороноспособністю, здатністю, армією, тобто, і зовнішньою політикою. Були претензії внутрішні. Тому я ж кажу, що це моє було помилкове бачення, невірне. Чому я хочу голосувати за Порошенка? Тому що він веде в правильному напряму мою країну, тобто хоче вступу в НАТО, так як і я цього бажаю. Я хочу, щоб над нами був розкритий зонтик цей натівський. І ЄС. В програмах інших, ну не скажу за всіх кандидатів, але в тих, у кого я читала програми передвиборчі, не звучить відкрито це як пункт, що вступ до НАТО або до ЄС.
Це шатка позиція, тому я не довіряю всім іншим кандидатам. І я бачу кроки, які зробив Порошенко. Для мене, як українки, дуже було важливо, що Порошенко добився того, що нам дали Томос. Для мене це, для моєї сім'ї це було свято. Це неабиякий крок для України, що ми від'єднуємося від тої церкви, яку я зараз вже не вважаю церквою російською, тобто Московського патріархату. Це моя така думка, і я її буду відстоювати, бо я маю на це повне право. Багато що. Я, можливо, все не згадаю, але я думаю, що моя позиція зрозуміла. А хто найнегативніший такий з кандидатів? Нам все цікаво білорусам, якого ви не хотіли б ніяким образом бачити? Наприклад, Їх два. Два навіть. І хто такі? Раз ви сказали вже за Порошенка, ви голосуєте. Тимошенко і Зеленський. Отак. Я вважаю, що це, я не знаю, це навіть не хочу їх уявляти. Про другий тур я навіть собі такою не уявляю. Я впевнена, що у нас люди розумні і що Порошенко пройде до другого туру. Тому я навіть не розглядаю той варіант і не хочу, щоб... А як ви розглядаєте той варіант, що таке велика кількість народу підтримує їх все-таки? Половина мусить України зараз, вони підтримують. Я думаю, що це хибне припущення. Ніхто точно не знає, хто скільки підтримує. У нас взагалі дуже важко сказати, хто вийде до другого туру. Одного кандидата я точно впевнена, це Порошенко. А хто буде інший, побачимо. Василю, буквально одну тезу даю і передаю вам слово. Друзі, ми ні за кого не агітуємо, кожного думка суб'єктивна, тобто я говорю. Так, це моя думка. Так. Свою думку ви дивіться, слухайте, якщо вам цікава наша думка і ви не прислуховуєтеся, ви робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Тому і ще самий железобетонний аргумент до того, хто не визначився. Друзі, за кого палають сраки в москалі в Росії, все, вам більше ніякої додаткової інформації не потрібно. Подивіться, Бойко вже був з Медведєвим сидів. Друзі, йде війна, кандидат там п'ятий по рахунку, там, чи з Медведчуком, по-моєму, він був. Так. Друзі, давайте я трошки вам скажу, що у нас в чаті робиться. У нас в чаті йде активна дискусія, йдуть ссылки, є Куат. Салам, Куат, вітання Казахстану. Пам'ятаєте, наш друг, щось ми пропали, зв'язок нас прервався. Тому, друзі, канал Фархада заблокований. Сьогодні, скоріш за все, десь в 16:00 канал отримав 3 страйка підряд. От навіть хтось писав коментар в цей момент, і все вибуло. Він не відновлюється, тому ніхто його не відновить. Є новий канал Фархад Блог, вибачте за рекламу. І Міла Він. Міла – це наша чарівна гостя з Поділля, жінка-блогер, починаюча, всі ми починаючі, друзі. А хто ще не підписався на Сайгона, то оцей сексуальний дядько з 3-дневною небритістю – це Анатолій Сайгон, наш білоруський блогер. І хто дивиться канал Інтервата, це сірий кот в куточку, там десь наш теж. Да. Ну це так, щоб ви трошки посміхнулися. Вибори виборами, 1 квітня день сміху. Дай Бог, щоб ми реготали від якогось задоволення, від якихось позитивних моментів, а не в істерики і від відчаю. Василю, я передаю вам. Дякую. Ну дивіться, повторюся, але правильно пан Василь сказав, від кого палає в Росії. Чому? Перший похід на територію теперішньої України, це ще за часів Русі, 1169 рік. Спалення Києва. Вивезення всіх цінностей християнських і не тільки. 1169 рік. Це 850 літ назад. І так було не один раз. Я вам скажу наступне. Батурин, 1709 рік. Це коли була російсько-шведська війна. Коли Мазепа виступив на стороні Карла, він шукав собі, скажімо так, союзників, щоб скинути це московське іго. Ви розумієте?
1709 рік, 100 років назад, 1918 рік, вхід військ Муравйова, царського генерала Червоної, під орудою Червоної армії і знищення еліти Києва. Що вам ще треба? 1914 рік. Яких ви ще дат хочете? Тому, чим далі від Москви, тим краще. Як казала колись моя покійна бабуся, чим далі ти щось сховаєш, тим ближче ти знайдеш. Тому, чим далі ми від них, тим краще буде Україні. І ті, хто марить тим, що це братський народ, хай їде в Росію і там братається з ними скільки завгодно. Досить українських смертей, української крові, кращих синів та доньок України. Досить. Ми хочемо жити, як весь цивілізований світ. А тепер про НАТО та Євросоюз. Слава Богу, що така спілка, як НАТО та Євросоюз відбулася. Ви подивіться, якщо якісь питання виникають всередині Європейського Союзу, вони в Європарламенті вирішують всі ці питання. Фархад вам дасть абсолютно вичерпну відповідь після мого спічу, тому що там є демократії, там є представники, і там дослухаються навіть до самого меншого народу. Фархад, хіба не так? Абсолютно, абсолютно. Вы знаете, я хотел здесь четко сказать, что все, что я вижу со стороны, да, сижу в Норвегии отсюда, меня радует. Меня радует, что в Украине есть свобода. Меня радует, что выбор будет по демократическим методам просто пройти. Это меня очень радует. Я благодарен украинскому народу, что такую картинку от себя показывает всего мира. Но не забываем, ребят, друзья, это должен быть правильный выбор. Это должен каждый человек сидеть и думать, чтобы голосовать за правильный кандидат, который вот еще побольше показать миру Украине на что способен. Украине на очень много что способен. Украине у вас очень богатая страна, у вас очень богатая культура, у вас очень богатый язык, литература. Все. Я верю в Украине, я очень верю и надеюсь, что все правильно пройдет. Дякую. Дякую. Ще хотілося б трошки почути опять від Людмили. Ми мало їй слова даємо, геть мало. І ще нагадаю, підписуйтеся, нас жінка, в нас, конечно, кобєта в Західній Білорусі, так само жінчина по-білоруськи. Гляньте, яка пригожа жінчина, молода жінчина у нас вчиться сьогодні в білорусько-українських посиденьках. І знову... 1000 в минуло десь 5 хвилин назад підписників. Міла, вітаємо. Перша 1000, готуйте звернення до підписників. Фархад вчора підготував, дивіться, як гарно. Василь, ви там щось завісли в мене, Да, картинка ваша вісить. Василь. Василь все время опустив очі донизу і все, я нічого вас не бачу. Може моргнете десь? А чути? Головне, щоб чути. Чути добре, а картинка вісить. Не хочете ви Я там? дрімаю, на картинці я дрімаю. Все, просипайтеся, бо йдуть посиденьки. Професійно вам це вдається. Ідуть посиденьки, як би там. Друзі, я анонсую, зараз попробуємо запросити наш інтернаціональний стрім Куата Павлодар, да, по-моєму, буквально на декілька хвилин, взгляд со сторони, і плюс, може, він щось скаже. Анатолій, ви не заперечуєте? Добре, я теж потім Людмила. Друзі, за несколько минут на связи будет Казахстан. Попробуем с скайпом видео. Если нет, то аудіо як мінімум. Люда, перепрошую, вітаю тебе з першою 1000. Дякую. Кажіть щось, рекламуйте себе, кажіть, що... Ну, в мене немає такої цілі себе рекламувати. Я знаю, що мої однодумці залишаться зі мною. Задаю питання, хто я хотів. А який у вас буде напрямок? Який, от ви блогерша, будучи, ми поможемо вас розрекламувати. Як би не було, я, наприклад, блогершу самих таких починаючих в Україні не бачив. У нас в Білорусі то є, по-моєму, Яніна Хлусня, так, Василь? Данута Хлусня. Данута Хлусня. У нас є така хороша дівчина теж. Вона теж блондиночка така, як і ви. Який напрямок у вас буде? Що ви будете говорити в своїх? Чи може якийсь, так як і може подорожжя зачепити, може які-небудь справи там в себе в Вінниці? Чи може будуть вас
Тому що я кажу, якщо ви вийдете на ті чат рулетки, то я вам просто не советую. Там то не для жінчин, не для жінок, розумієте, сразу. Ми вже хочемо, щоб все було добре. Там такі люди, ви там нерви потреплете, ви там почуєте всякого паскудства, то не на ваші нерви. Вот, Я так що вже я там сразу була, я це все бачила. акуратно з тими Анатолій, самий бистрий путь через чат-рулетку. Як не крути. Ми всі з вами познайомились через чат-рулетку. Так що а гляньте, яка хороша дівчина. І що вона попаде туди? Який-небудь паскуда облаять, обреше. Може, ще вона і сльозу спустить, розумієте? є кнопка далі і вперед. Все, тут Треба без варіантів. железні нерви треба. Треба нерви. Сказав Фархад, поїхали далі. Ну, Это мій уже напрям. мем, это уже мем. Ти... Василь, дайте на слово Людмилі сказати, дайте нам. Скажу вам чесно, я ще в пошуках, я ще 100% не зупинилася на якомусь напрямку, але вважаю, що хочу спілкуватися тільки з українцями. Декілька роликів, які в мене є, там попались росіяни, то я розумію, пробачте за несправність з звуком, там я ще дуже в цьому пливаю, ще не зовсім розібралася, я маю надію, що я з цим розберуся. Але коли попадають росіяни і вони розповідають якісь речі, які торкаються моєї країни, я буду це викладати, навіть якщо це буде негарної якості. Бо це я хочу донести, я хочу, щоб люди це побачили, почули. Мені було то важливо. Неважливо, як я там виглядала. Я доволі самокритична людина, я знаю свої помилки, і я працюю над ними, буду вивчати, працювати над тими питаннями, в яких я провалилась, скажімо так. Нічого страшного, ви надто Я то критично. визнаю і буду працювати надалі. У підтримку. Ще раз за секундочку, я хочу питання дати нашому Дімі Серому Коту. От мені цікаво, наша блогерша, наша Данута Хлусня, 2 слова практически, чтобы хотя бы они знали все, кто такая Данута На Хлусня. самом деле, это как бы ее псевдоним, настоящее имя Наталья Богданова. Она живет где-то в Гомеле. В принципе, она была раньше ведущей на ТВ. То есть на официальном ТВ, на канале работала ведущей. Сейчас она ведет свой блог, канал достаточно успешный, там, наверное, больше 30 тысяч подписчиков, то есть довольно крупный для Беларуси канал. Назвать его политическим полностью я бы не сказал, там больше такого творчества, юмора. Так. То есть основная рубрика, которую она ведет, это такие пародийные новости, там пародия на белорусские новости, да, Беларусь 37. И там она рассказывает, то есть все профессионально сделано, студия, хромакей, то есть все качественно. Когда некоторые даже там старшего поколения, когда им показывали это, они думали, что это типа настоящие новости. То есть все грамотно поставлено, видно, что она работала в этой сфере и понимает, что как звук, свет, ну так вот. Поэтому, ну что тут еще сказать? Как ее канал называется, не помнишь, нет? Так и называется, по-моему, Данута Хлусня. Да, так что, если вы имеете в виду, сейчас секундочку, имейте в виду тоже, посмотрите нашу белорусскую красавицу, блогершу, да, Данута Хлусня, поглядите, я думаю, вы не будете. И заодно познакомитесь, и так само и вам, Людмила, я предлагаю также запам'ятати, запишіть зараз. Опа, стюбітєєчки, всяк має бути. Данута Хлусня. Добре, Людмила? Анатолий, сейчас Алейкум ассалам. Наш друг Куат. Кто видит Куата сейчас в эфире? Люда, вы видите нашего друга Куата? Так, бачу. Салам алейкум, Казахстан, салам алейкум. Салам алейкум, Куат. Куат, спасибо большое, что в позднее время не спишь, читаешь, и вот как бы успех, ты уже в эфире. Буквально не будем тебя долго задерживать, Куат. Наша тема такая, как бы взгляд со стороны, кто гости Интер. Мы, украинцы, тоже выборы. Ты мне сегодня сбрасывал ссылки и спрашивал, такие вопросы мне писал. Я не успел тебе отвечать. Что со стороны, что из вашей колокольни там видно? Что? Приветствую. Куат, еще, пожалуйста, чуть пониже, присядь пониже, потому что только половина лица. Поверни повыше. Нет, наоборот. Наоборот. О, лучше, хорошо. Вот Так, да.
Кстати, вы очень хорошо Ага. похожи друг на дружку. Я бы не сказал, как родные братья, что Куат, что Василий. Анатолий, еще вам есть одна. Я забыл. Еще, Ой, и причем жалко. тюбетейки разные, а лица Очень одинаковые. похожи, лица кругленькие, все похоже. Только что Василь в тюбетейке. По-моему, Василь больше казак даже. Тюркские бандеровцы. У нас в Казахстане праздник сейчас, Наурыз 22-го. Да, кстати, поздравляем, друзья, ребята, всех мусульман поздравляем с праздником Навруз. Это Новый год практически, да, называется, когда так? Нет, это не исламский праздник, это Извините. появилось до 1000 лет до ислама, до принятия ислама. Ух ты. Это вывели наши астрономы, то есть 1000 лет назад, до ислама. То есть вы знаете, да, 21 по 22 это день и ночь, секунда в секунду, день весеннего равноденствия. И вот казахи это вычислили и праздновали. Это реально Новый год, то есть зарождение природы, все растет, отел, животные рождаются. Вот это и есть Новый год. Как бы. Все правильно. Заразить. Куат, извините, друзья, Куат, у нас когда-то, как вы сказали, до мусульманства, так же самое до христианского, у нас было другое летоисчисление. И у нас тоже Новый год встречали именно после равноденствия. Вот когда равноденствие закончилось, первый день стал больше, это было и Новый год, и Рождество. И если вам будет, Куат, интересно, через скайп свяжитесь со мною, я дам эту более обширную інформацію. І імення цієї книзі називається Магавіра. Це віра наших предків до християнства. Так само, як і в братів тепер мусульман, вони теж мали іншу віру. Тому так, я на додачу тільки дав, тобто співпадало 1000 років у вас і в нас назад. Супер. Куат, продолжайте. Так, я вот читаю новости, там у вас зеленый выигрывает, да, по рейтингам, или правда, нет? Это По тут и рейтингам, да. рейтинг, я думаю. Он зеленый, как моя Но он тюбетейка. очень зеленый, очень зеленый. Куат, пожалуйста, чуть пониже еще, потому что половина лица только видно. Еще чуть-чуть повернее. Вот так, вот хорошо. Вот так, отлично, да. Так, еще вопросы были бы вам, например. Вот Фархат и Куат, вы, я думаю, языки ваши, мовы ваши приблизительно похожи, да? Вы, наверное, понимаете хоть какие-то слова. Было бы интересно между вами услышать вот какой-то диалог, например. Çok yola merhaba abi, hoş gördük seni. Amin. Siz de hoş geldiniz o kanala. Çok sağ ol. Abi sen Героям kardeş. слава. И вам Bizim героям kardeş. слава. Молодцы. Браво, браво, браво. Не, еще, пожалуйста, еще немножко поговорите по своим языкам. Hep Kazakistan halkı, biz Türk halkının kardeşleri ya. Biz sizi çok çok seviyoruz. Elhamdülillah. Türk, Tamam. Azerbaycan, Kazak, Всё, Özbek, вы пошли. Каракалпак. Разговаривайте. Hepsi Türkiye eldes halkları. I love you my brother. I love you my brother. Tanımız bir. Kazak, Abi. Türkistan kalasından Koca Ahmet Yasevi'yle çıkan. Sana bir şey göstereyim mi abi? Sana bir şey göstereyim. Gör benim buramda Тоже ne yazıyor. прекрасно. Талі. Друзі, Білоруські посиденьки – це така платформа для всіх, друзі. Так, Ого, так. як приємно. Бачите, сьогодні хай буде в качестві такої исключення. На сьогодні зібрався білоруси, А тепер українці. вопрос к обоїм, ребята. Та- Пане Анатолію, наскільки вони розуміли, як ми з вами, білоруси, українці, от запитайте в них, наскільки вони себе відчували? Хай вони вам скажуть, пану білорусу, а? Ну, бачите так. Бачите, як воно цікаво, да. Фархат, Куат, насколько близко вы понимали друг друга? Вот когда мы с братьями белорусами говорим, у нас есть степень родства и близости. Насколько этот момент был у вас близок? Нам это очень интересно слушать. Мови в нас похожі, білоруські, українські. І наскільки похожа мова, наприклад, язик. Насколько языки ваши похожи? Вы говорите один на казахском, Я другом на думаю- турецком и похожи. Вы же понимаете друг друга. Я думаю, мы понимаем друг друга где-то на 60%. Супер, Это супер. супер. Это супер, конечно. Если Türk скажем halkı, узбекский язык, да, узбекский язык, она немножко больше мы понимаем, может 70%. Türk және Kazak şifresi 1. 1, 2, 3, 4. Türk. Tabii.
Türk, Özbek, Kırgız, Фархад, тебе Kazak. уже 8-й язык можно сегодня приписывать. Ага. Нет, если узбекский читать уже, казахский читать, это уже 8-9, не знаю, там еще курдский идет, там еще вот это уже 11, я даже не знаю. Фархад, поздравляем тебя с психологической сотней. Есть уже 106, я смотрел. Класс. Вернем. Ребята, они 1300 забанили, а 13 тысяч получат. Поэтому мы поменяем немножко стратегию, я извиняюсь. Знаете, вот это я с вами согласен, стратегия лично сам хочу немножко поменять. Вот, Это мы, знаешь, как косточку бросили, они ее хоп, как голодные знаете, я собаки просто сожрали. были, да, вот таких оскорбления пошел в сторону собеседника, когда собеседник неадекватный человек, когда начинается. Но я это всегда подписал на то, что я разговариваю на русском языке, потому что украинский я не слышу, что люди матом ругаются, потому что нет, если скажем, вот так. А русский это очень нормально ругаться Тут матом. наши молдаване говорят, гагаузский себе тоже запиши, ты тоже его знаешь. Вы знаете, вот это я сейчас думаю, что другой формат начинать этого канала, да. Наверняка это будет не похож на первый канал, да. Второй канал, я думаю, что больше будет с ними аргументировать буду по фактам, потому что я сам устал от них просто, понимаете. Иногда очень тяжело, понимаете, иногда очень тяжело. Я уважаемая наша девушка, вижу, да, как начинал, я ей искренне желаю всего успеха, мы будем поддерживать ее и будем как надо ей помочь. Но вы знаете, этих такие тупые там в этом чат-рулетке, да, вот с ними, когда начинаешь аргументом, фактом разговаривать, это все равно не помогает, абсолютно не помогает. А они постоянно приходят на мой национальности, чтобы, да, ты турок, почему бежал из Турции, я говорю, это не факт, почему я вот приехал за хорошей жизнью, я не говорю, чтобы Турция лучше, чем Норвегия. Я просто для себя вот сделал, решили, чтобы приехать, чтобы еще жить хорошо. И абсолютно это, я здесь проблемы никакой не вижу. Но они все равно к этому приходят, чтобы, да, ты бежал, короче, там, что ты там делаешь, там, это не твое место. Или они всегда вот это разговоры наши, да, хотят просто перевести, где-то они могут победить. Просто это невозможно. Трудно, конечно. Ребята, тут просят сейчас девушке дать слово. Куат, ты еще сможешь побыть с нами? Расскажу вам один быстрый анекдот. Вышла замуж украинка за узбека. Ну и пришел узбек и читает права. Говорит, если я приду домой, и тюбетейка будет с той стороны, у меня знаем-то анекдот. Плохое настроение, у меня все плохо, меня лучше не трогать. А если приду с работы, и тюбетейка будет с той стороны, у меня шикарное настроение, я тут все можно кормить, поить. А жена, Анатолий, ну что вы смеетесь раньше времени? А жена говорит, если ты придешь с работы, и я буду вот так стоять, то я уже твоей тюбетейки не вижу. Нет, не так. То мне пофиг, на какой стороне твоя тюбетейка. Мила, смотри, какой у нас состав. Куат, Казахстан, Беларусь, Норвегия, Украина. Ну, нам бы такой старт, да, Анатолий, когда-то, когда вы меня раскручивали, вы меня тянули за лямку, мы Василя тянули, сейчас тянем Фархада, вот такая вот взаимовыручка между блогерами, потому что, видите, своя, даже вот группировка, да, там где-то... Банда Сайгона. Самое главное не группировки, главное, чтобы знали люди, понимаете, знали, что появляются новые люди, и они за Украину, за Беларусь, за Турцию, за Норвегию, за Казахстан, понимаете, за наши страны, за дружбу наших стран, чтобы не было никаких войн, ничего, за здравых людей, за здравомыслящих, думающих, самое главное, думающих, глубоко думающих людей, чтобы не допустить вот этого путинизма в наши страны, потому что видите, до чего этот путинизм, например, доводит, до войн, до аннексии. Анатолий, Куат хочет слово. Куат, пожалуйста. Пожалуйста, Хор. Друзья, вот я сейчас читаю архивные документы Бауыржана Мамушулы, знаете, да, который остановил, то есть его лично Жуков вызвал, он был тогда капитаном, и оборону Москвы ему поручил. То есть простому офицеру он возглавлял дивизию
был капитаном, возглавлял дивизию. Называлась это азиатская дивизия, панфиловская. Я сейчас его читаю архивные документы, я в моем YouTube-канале есть, то есть он пишет свои воспоминания, вот это особенно запомните, он не знал русского языка, его отец повез в соседний поселок в русскую школу. Эта книга сейчас у меня на работе, и там Бауыржан Момышұлы пишет. Его привезли в хату, и там начинают все разговоры на украинском. То есть русские говорят, но эти русские не знают русского языка. Бауыржана дядя повез и не понимает. Вы же русские, не знаете русского языка. Потом этот русский ведет, мальчик в первый класс, он тоже в первом классе, ведет Бауыржана в школу и начинает «Оце трохи», и начинает «Це будем учить русскую мову», и на него матерятся. «Не говори русскую мову, нас училка так не учила, надо говорить русский язык». То есть вы представляете, в Казахстане казахи приходят, а там одни украинцы. И этих всех украинцев заставляли учить русский язык. Для начала сослали туда, наверное, из Украины. Да. Вот интересно, я вам потом отдельно зачитаю прям его воспоминания. Прям там шикарно. И вопрос тогда... Куату, извините. Говорите, вопрос будет. То есть, вы представляете, эти воспоминания, видать, раньше не давались, но сейчас его сын эту книгу выпустил, и там все на украинском языке. То есть там даже вот у него такая память, он помнит, это был 30 или 20 какой-то год, нет, 16-й год, я посчитаю, да, после революции. И он все вот эти слова, и все украинские. И этих всех якобы русских обучали русскому языку в Казахстане, которые были сосланы в Казахстан. И поэтому я говорю, у нас в Казахстане все русские, я пример приводил, у меня на работе есть, был на прежней работе Кучеренко. И он, когда смеялся над украинцами в интернете, я подошел и ему сделал замечание: а почему ты смеешься над своими братьями? Ты же украинец. Он так на меня посмотрел, говорит, и замолчал. И ему, и весь коллектив посмотрел. Он говорит, что ты меня позоришь при всех? А я говорю, а что ты стесняешься, что ты украинец? Я же, говорит, в паспорте русский. Я говорю, ты же украинец. Он говорит, да, все равно как-то у нас не принято. Вот понимаете, то есть вот эта ватность, она уже как диагноз. То есть пока вот эта вся система СНГовская, таежная не развалится, и над этим надо работать, это надо читать книжки, особенно архивные воспоминания таких людей, это очень полезно. Вот это хотел сказать. Добренько, хорошо. Спасибо. Я еще хочу пару... Куату вопрос был, Толя, непосредственно, или вы это самое? Какой вопрос? Повторите тогда. Вопрос Куату такой. Как вы относитесь к переименованию столицы в Нур-Султан? Это юмор. Нет, это не юмор. Это действительно... Это культ личности. Добренько, давайте мы обсудим эту тему в другой раз. Все-таки у нас сегодня белорусско-украинские посиденьки, украинские, точнее, посиденьки. Давайте не будем пока Казахстан цеплять. У меня еще такие вот вопросы, например, все-таки к Людмиле. Потому что я уже буду русским языком, чтобы вам было понятно. Вот. Существует пока, как бы там ни было, довольно сильно заметно, например, со стороны, особенно нас, белорусов, существует, я вижу, Западная Украина. Существует центральная Украина, Приднепровье, Днепровье, и существует все-таки Восточная Украина. И разницу даже нашим невооруженным глазом видно. Хотя везде висят лозунги «Украина единая».
да все равно Украина будет едина. Это самое главное, чтобы Украина была едина, чтобы не было никакого разграничения, чтобы не было там... Вот раньше, еще года 3-4 назад, говорили, вовсю говорили, что Украина развалится, рассыплется. Представляете, как только началась... Нам, белорусы, это втюхивали. Как только началась вся эта метусня, 14, началась война, аннексия, все говорили, осталось буквально полгода, год, ну 2 максимум. Украины нет, она развалится, и нам, белорусам, это постоянно говорили. Западная делится, центральная тоже непонятно там, а восточная и там еще юг, например, Украина, юго-восток, весь туда, все оторвет себе Россия, потому что, мол, украинцы с удовольствием туда побегут. Оказывается, нет. Вот этот эффект, я даже не знаю, как это сказать, что это такое прошел. Это не то, что слово патриотизм, мне слово патриотизм не по душе, понимаете. Он мне все равно какое-то такое что-то пахнет, оно как смердит. Национальное возрождение, я бы сказал. Стресс да, такой, да, национальное возрождение. Да, стресс, национальное возрождение, понимаете. Пришла беда, пришел этот самый, его называли большой брат. Ну какой он брат? Напал, видите, что натворил. И Украина, как бы ни было, сплотилась, понимаете. Вместо того, чтобы рассыпаться, разбежаться кто куда, там на запад часть украинцев... Видите как, Анатолий, это Путин ее сплотил, великий объединитель украинских земель. Ну, если бы не он, то там бы ватность, это гниение продолжалось бы, наверное, там. Сплотил самым настоящим способом, например. И получилось, что получилось. А теперь смотрите, вместо того, чтобы развалиться, она начинает подниматься. Я насмотрел, 200 заводов умудрилась построить, понимаете, какие-то деньги где-то она берет, каким образом 50% слыхал, теперь деньги остаются на местах, например, в Украине, вера в себя, началась вот такая политическая борьба, которая раньше, например, даже и в уме невозможно было представить, потому что однозначно победил бы какой-нибудь пророссийский, прорусский кандидат, а здесь поняли, кто такой, мол, Порох. И теперь смотрите, как все топят за Пороха, например, потому что есть, вот, видят украинцы, видимо, в нем надежду то, что действительно Украина развернется и пойдет дальше своим путем, что в конце концов не наступит на те же грабли, потому что грабли-то были. Он сколько потерпели, не только, например, Украину, потерпела и мы, Беларусь, очень сильно от всех этих наступлений на грабли. И теперь видите, какое событие развивается. И этим ватникам нашим ни хрена не докажешь. То же самое ватникам украинских полным-полно тоже ничего не докажешь. Но все-таки какие-то перемены же наступили. И они идут, как бы ни было. Вон какой просто восторг у украинцев. Потому что даже мы, белорусы, это заметили. Я, во всяком случае, про себя говорю. Вот видите, какой у меня получается восторг. Мне говорят, вот у тебя там корни украинские, поэтому все с тобой ясно. Ты там и порохобота тебе еще такое не приписали. Я говорю, нет, я просто начал думать. Понимаете, хорошо, нормально начал думать. И глянул, например, глазами украинца. За кем правда? Понимаете, оказывается, правда за украинца, а не за путинизмом, не за Путин, за этими ворами. Люди хотят быть свободными. И вот сказали мне не раз, и тут уже Полтава там же сказал, тоже Андрей, чего вы хотите? Хлеба или свободы? Понимаете? А свобода, оказывается, нужна. Не будет, говорит, не будет свободы, не будет ни хлеба, ни свободы, вообще ничего не будет. Это очень правильно. У меня вопрос опять к Людмиле. Я, например, проехал, такой маленький казусик опять. Вот я проехал в Винницу, снимал. Красавица Винница. Не видел, правда, я ваши фонтаны. Но у меня ролики есть, и дороги есть. И я там, мне говорили, вот как ты топишь за Украину, ты там топишь за дороги украинские, например, идет. И тот дороги, что с Винницы делали, Хмельницкий, Винница, Умань меня интересует. Была шикарная дорога. В каком она стане? Потому что я только что смотрел ролик, какая убитая дорога, где-то километров 100-150 от Киева отъехать. Люди едут, просто шок. Я же там ехал нормально. А теперь яма на яме, раздолбанная, раздербаненная дорога. То есть построили вроде дорога, а их разорвало вдребезги. Я даже не представляю, чтобы нас, хотя говорят, где-то в Беларуси в районе, там вот Орши где-то по востоке, там тоже порвало дорогу очень сильно. А вот та дорога, которую строили, вы же ехали, знаете, как она там, в каком стане. Это просто такое маленькое отключение в сторону Винницы, в сторону Умани. Потому что она у меня есть на роликах, шикарная, я там поливал, просто радовался. Каштановая аллея, красотища. Анатолий, вопрос дольше ответа уже будет. Василий. Нормально. Отвечу тоже по-русски, потому что у нас гости вряд ли поймут украинский язык.
Во-первых, мы ехали не через Умань, насколько я помню, мы ехали через Житомир. В Винницкой области у нас отличные дороги. В Киеве и Житомире немножко ощущалось. Но так как машина у нас более или менее новая, поэтому от машины тоже зависит. Короче, не испортились. Добренько, я проеду, я проверю обязательно. Летом я проверю, які у вас здоров'я. Добренько, Василь. Спасибо, дякую. Василь, давайте, ну ви там хорош спати, я вас все-таки з картинки в куточкові перечеплю сюди на центр. Ви уточняєте, який Василь? Який? Ну, то ж самий главний Василь. Є Василь. Ні, у мене теж на гальорці Василь, наша Україна Русь і Сирий Кот. Вам я розумію, я кажу Василь, ви Василь, тому що є главний Василь, той, що розкручений конкретно. Похожий там. Все, давайте ваше питання. Завис, давайте відійдете. Я завис зараз, той, що Василь. Ні, нормально ви зараз хочете. Нормально. Дайте людині Анатолій, Кірп написав, що 52% в ефірі Сайгон. Це якийсь бенефіс. Ну, а що робити, бачите? Посиденьки задумали. І хто тут головний тепер? Да, називайте мене головним. Добре, давайте зараз головний і все. Я вас перевів знов в куточок. З куточка забрав, на центр перевів. Анатолію, тоді давайте я потягну за Василя. Давай. Той, що у національній футболці, який зайнятий, він сильно пише багато, я бачу. Це теж добре. Це теж робота, яку йому треба виконувати. Дивіться, насправді, то, що в минулому, позаминулому році у нас, до речі, в минулому найбільше грошей виділили. Цей рік знову виділили не менше грошей, ніж в минулому, на реконструкцію та оновлення доріг. Дійсно, у нас цієї такої глибокої традиції немає, як в Європі. Ну, звичайно, ви навіть нас набагато опередили в шляхах своїх. І, звичайно, багато бачив роликів, навіть росіяни виставляють, кажуть, от як все гарно, красиво, чудово. Василь, тому ми будемо... Трошки на російський. Кот, да, извините, я забылся. Нет. То есть, ну, мы будем учиться. Сегодня на москальском комментарии почитаем. Что, говорите, не можно свои, на наши разговариваете? Да, буду. Мы будем с вас пример брать, будем учиться, мы учимся. Есть, вот смотрите, вы когда показывали ролики об Украине, об архитектуре, но о чем, это частное все, понимаете, дома частные. И вот люди их реставрируют. Я вам это говорил. А там, где государственное, вот где государственное, там плохо. Потому я считаю, нужно делать, сдавать дорогу концессию. Клад, пожалуйста. Вчера или позавчера Порошенко звонил нашему Елбасы, Нурсултану Абишевичу. Был длинный телефонный разговор. Куат, ты их соединял? Куат, ты их соединял? Нет? Нет. Модератором был, он был модератором. Да. И, то есть у нас... Нет, Куат, смотри, ты сидишь такой... Порошенко звонить будете говорить? Да, разговаривайте. Все, Василь, не перебивай. Василий, я сейчас веду разговоры с посольством Украины. Возможно, они меня пригласят в Киев. Не знаю, на стадии переговора. Спроси у Серого Кота, как в Киеве. Он в шоке, он не хотел уезжать. Мы его машину еле затолкали. Теперь смотрите. У нас юбилей Тараса Шевченко во всех городах Казахстана проводили. Прям пышно. В этом году шикарно. Юбилей был. Я даже не заметил, сколько ему лет. Но концерты везде. В Караганде, в Астане, на севере 205 везде. 205 лет, Куат. 205 лет. Да. Вот юбилей был. Потому что я сам как бы профессионально занимаюсь ономастикой. Топономика, ономастика. Я был сторонником, то есть я сохранил название Шевченко, то есть его хотели тронуть, поменять. Мы там вышли, я инициировал, его оставили. Спасибо. Поэтому Спасибо. Сейчас его тем более не тронут. Сейчас мы с посольством работаем над такими темами, поэтому как бы не просто ля-ля-ля, а детально стараюсь, я вот с посольством переписываюсь, как бы дружим. Что еще? Куат, мы вам это никогда не забудем. Спасибо. Хорошо, следили за событиями? Тут уже Следили вы как? Анатолий, секундочка. Тут уже предлагают в таком составе делать стрим-марафон 31 марта. Прикиньте,
какие уже все мы эксперты здесь. Да уж, какие мы эксперты. Меня, кстати, спросили. Да. Вот я-то, ладно, вы за Пороха топите, ладно. А Кто сказал меня такое? вопрос мне был такой интересный, я сегодня сказал. Вот я приехал, не раз, другой записали, сказали, спросили, Анатолий, говорит, Сайгон, вот ездил в Киев, ездил, видел блогеров. А за кого ты топишь, например? Кто твой топовый, например, блогер? Представляете, я с трудом, конечно, там это довольно сложно было, но я выбрал, вот на весь свет заявляю, я выбрал Сергея Ивановича. Я выбрал его «Киевская Русь». Ну, настолько вот человек, он какой-то притягательный, положительный, понимаете. Вот как-то он и простой, он и общительный, понимаете. Он и нос там не задирает. Вообще с ним одно удовольствие было рассказать. Поэтому для меня... И давайте вы 2 секунды сделаем такой маленький обзор. Мы блогеров, вы также, кто не блогер, вдруг кто-то здесь не блогер, но мы, по-моему, все блогеры, это же Куат тоже самый же блогер. Да, Я, например, говорю, меня Сергей Иванович, это мой кумир именно в блогерской, среди блогеров Украины. А Василь, Интервата, кто для вас цікаво? Ну, для меня здесь один безупречный лидер, Аксакал, эталон, это вы его не знаете, он из Беларуси, где-то под Брестом живет. Толик зовут, забыл у него, как называется этот Ай-яй-яй-яй-яй, как канал стыдно. называется. Как стыдно. Не надо Кумира так, и забыть. не надо льстить, не надо говорить, там не надо льстить все-таки. Не, для меня Анатолий Сайгон, но я вам честно говорю. Ей-богу. На начало моей работы это Одесская хунта. Я все-таки буду заставлять и так. Вы христианин. Одесская хунта. Я начал, когда насмотрелся Одесской хунты Игоря Вадимовича. Потом встреча с вами, и все, у меня все поломалось. Или наоборот, все, пазлы сложились. Короче, ушли вы мягко. Василий. Одесская хунта, Анатолий, Одесская хунта Игорь Вадимович, что не так? Все, понял. Одесская хунта. Мила, а у тебя? Людмила, а кто у вас? Дуже, очень сложно сказать. Ну У все-таки. меня первая десятка, там 7 могу озвучить. Давайте. Ну, на первом месте у меня, конечно, идет Сергей Иванович и 2 Андрея. Потому что мне больше всего нравится, у каждого свой подход, и россияне их ненавидят, боятся. Это очень хороший показатель. Ну, для меня Сергей Иванович, еще раз напоминаю, вот, например, в этом смысле, может от того, что я такой какой-то мягкий, Я не теплый. знаю, наши все блогеры по-своему, у них просто каждая своя аудитория, и каждый немножко по-другому делает, все молодцы. А Фархад у вас кто был? Сергей Иванович, Андрей Тоже Луганский, да? Андрей Нет, все-таки Полтава. первый все-таки, кого вы из троих бы выбрали? Все-таки поставили, это все, хоть чуть-чуть на доли процента там или... Я бы сказал Сергей Иванович. Сергей Иванович, браво, 3-1. Куат, за кого бы вы выбрали? Вы же знаете украинских блогеров. Украинских блогеров. Я стараюсь прям на одном не зацикливаться. Я сейчас вообще в сеть мало захожу. Я понимаю, давайте без этого просто сказали, как отрезали. Кумир, да? Кумир. Всех. Кумир Акиммен Анам. Мои кумиры папа и мама. Я понимаю, кумир, я имею в виду блогеры Украины меня интересуют. Именно, вы же интересуетесь Украиной, вы любите Украину, уважаете Украину. Соответственно, уважаете, если уважаем вас Ребята, люди. а ну вы в чате напишите ваши кумиры. Напишите все в чатах, ваши кумиры. Да, напишите в чатах, мы тоже выпишем. Не кумир, а человек, который... Это есть кумир. Все-таки это кумир. Человек, который поменял сознание 50% казахстанцев, это Андрей Полтава. Андрей Полтава, понятно. Ну, вот так вот, бачите. Дальше, Василь, ваши кто? За Так, кого? Сергій Іванович однозначно. Так само Сергій Іванович, так? І закордонних блогерів Анатолій Сайгон. 5-1. Номінація кращий закордонний То Анатолій есть Сайгон. 4-1-1. Серый кот.
Ну, Скажи, от меня как бы деятельность всех этих блогеров далека, то есть они занимаются деятельностью, там, разговорами в чат-рулетке и прочее. Я вообще как бы не сторонник такого формата, поэтому я никого из них не могу назвать. Для меня кумиры, наши блогеры, например. Сейчас нет. Вот тебя есть, как отрезал, тоже как отрезал, сказал, да и все. Это важно, не важно, все-таки ты сказал. Да, именно я могу сказать, как я отношусь, допустим, как вот к людям, то есть когда вот мы были на сходке, например, мне больше понравился Сергей Иванович, именно его отношение, вот он такой свойский, прям вот, как говорится, вот. Такой, без понтов, без всякого относился. А так, если говорить о их блогерской деятельности, то это как бы их дело. Я смотрел некоторые видео и Полтавы, и Луганского, в принципе, я поддерживаю то, что они делают, их личные взгляды, то, что они там за кого-то или против кого-то топят, это как бы личное дело, я вообще на этом внимание не заостряю. Но сам именно формат этих блогеров, они все похожи, то есть они занимаются работой вот таким чатом, чат-рулетки. То есть я вообще сторонник другого формата, поэтому я бы сказал, что у меня кумир, например, Нехта или там Гарантия. Давай не будем распыляться. Сказал отрезал. За кого? Еще раз. Ну, я говорю, что у меня кумиры были, например, Нехта или Гарантия. Нет, белорусские блогеры, потому что по поводу украинских у меня нет кумиров там. Потому что я говорю, что их деятельность, она идет немножко... Что? Не мути. Кто? Не мути, говорю. Я говорю, что мне, в принципе, они все занимаются одним видом деятельности. Я говорю, что мне это чат-рулетка, я этим не занимаюсь. Поэтому у меня нет кумиров, я на них никогда не ориентировался. Ребята, мы забыли вам сказать, Александр Беспалый сегодня вне нашего состава. Я вижу много за... Фархат, все за тебя. Ну, короче, Фархат победил. Чекот не ответил. Нет, я же ответил. Я сказал, что никто из них. У меня кумиры белорусские блогеры. Я его пристрелю за это. Ребята, Александр Беспалый, передаем ему привет. У него мама приболела. Маме здоровья, поправляйтесь. Надеюсь, он будет в строю следующего четверга. Потому здесь и Александр Беспалый тоже участник. Ну, ребят, и давайте еще перекличку по странам сначала сделаем в чате. Просто интересно. 4-1-1-0. Вот такая была. А 0 у кого? У кого? У кота, у серого. Потому что он серый кот, видите, какой. У меня кумиры люди действия. Например, там Николай Масловский, Нехта или такие вот. Ватка Рус передает вам всем привет, банда. Ватка Рус, привет. Привет, Флориде. Привет, так само. Так, добренько, ребята, все, продолжаем. По странам. Анатолий, секундочку. По странам напишите в чате Анатолия Сайгона, Василия, в какой стране нас смотрят? Украина. Поехали дальше. Казахстан. Перекличка, ребята. Страна. Не город, а страна. Анатолий, что вас пишут? Сейчас, секундочку, я не подключался, потому что я переживаю, чтобы не заебали. Казахстан, Норвегия, Украина. Ватка Рус. Ну, тут понятно. Беларусь, витаем сябры. Казахстан, Молдова. Друзья, приветствуем друзей с Молдовы. Кения, нихера себе. Кения это страна, да? Извините. Кения, конечно, ничего себе, да. Кения. Кения смотрят. Африка это Кения. Центральная часть. Украина. Вот. Украина. Вольнов написал. Крым пишет. Канада. Людмила Романенко из Канады написала. А напишите, будь ласка, Крым это Украина, Крым там. Вы... ДНР смотрят. Смотрите, ребят, мы уже тут пошли. Польша, витаем Польшу. Италия. Папуа Новая Гвинея. Ну, конечно, сейчас загуглю. Папуасы смотрят нас уже. Беларусь, конечно, наша смотрит. Германия. Ребят, очень приятно. А теперь пошли по городам. По городам пошли. И мы паузу такую сделаем. Мы уже в эфире 1:17. Идем хорошо, как по мне. Уже пошли на такие жизненные темы. Хочу сейчас Миле передать трубочку в плане... как она Каштан тебе витаю. Да, Каштан ТВ, да. Это, ребята, Каштан ТВ и Миша Карасик, это те парни, которые запускали квадрокоптеры, у них самые сочные картинки сверху. Каштан ТВ, Анатолий Сайгон, твое видео еще не оценивал, но, конечно, Мише Карасику еще нужно тренироваться по этому вопросу. Но Каштан ТВ более плавная картинка, Анатолий, посмотрите, качественно снимал. Это у нас, Кир, дай ссылочку еще на интерчат наш. В интерчате уже у нас блогеров больше, чем зрителей. Там есть и Абсурдствие, есть и звукорежиссер Днепро, Анатолий Сайгон есть, Мила есть, Фархат, я не знаю, почему ты не заходишь в Телеграм. Я тебя уже 2 дня назад добавил в Телеграм группу Интерчат. Там Василь, наша Украина Русь. Кто там еще? Куат, если захочет, тоже зайдет. Поэтому
Так, давайте по городам, Анатолий, что у вас? Какие города? У меня Днепр, Тернопиль, Беларусь, видимо, Минск, Торонто, Канада. Воркута, кто-то написал по Максим Андреевский. Катя Дранха, Харьков. Тут что-то написали Бандерштат. Ну, это соврали. Фархад, ты видишь соседа Луганск. своего? Андраник Одноухий. Минск, Одесса. Да, я вижу. Луганск, вітаємо, Галина Луганск. Италия. Орландо село, Владка Рус, Орландо. Ну да, таке селище. Нормально. Фархад, Фархад, Куат, очень много с Казахстана. Хмельницкий, Днепро, Тернопольщина. Передай землякам привет. Ассаламу алейкум. Қазақтар. Аман Чер- болыңдар. Аман болайық. Чернівці. Еліміз аман болсын. Буковина. Приємно, конечно. Так, ну що, Там казахам вітання від Давайте, нашої ми там України, нічого. Русь. давно не чули Людмили. Василь, у вас були питання, були до Людмили питання. Запитайте. М'яко так, ніжно. Запитайте. Людмила, а який ваш найулюбленіший блогер, який зараз в ефірі? Скажіть, будь ласка. Василь Інтервато. О, Шеф і блогер. браво. Нарвався. Це вже підкуп, коли шеф, це вже підкуп. Так, розділяю владарю. Ми ж СБУ. Так, Не, ну- осторожно, Фархад включил тяжелое оружие, снял кепку. А. Чат будет... Своих можно. Все своих здесь. Чат сейчас вот, как зовут эту нашу ну не знаю, нужно обменяться телефонами. Она уже тебе эти конвертики с сердечками отправила, скорее всего. Еще вопрос интересный. Кто у нас самый здоровый из блогеров? Конечно же, Фархад. Я могу судить это по улыбке, просто зубам идеальная улыбка. Понимаете? Спасибо. Никто так не улыбается классно, конечно. Тут уже без слов. А кто самый Здоровый. красивый у нас в эфире сейчас блогер? Давайте Ну, Василий Винтерватов, тоже это ясно. Ну подождите, что вы? Браво. Может люди... Так, як за кого ж? Людмила Вже- топить, а очима жінки, то ж какая-то истина глаголит. Так что, Василь... У Фархада усы, как у Тараса Бульбы, еще больше отпустить, так сказать. Добренько, давайте все-таки до темы. Все. Все правильно, Куат молодец, все правильно. Давайте Обменялись еще сведениями. отступление. Ребята, кто не подписался, канал Фархада потерпел победу сейчас над федерастами и слился за 15 минут. Поэтому есть канал Фархад Блог. Кто там уже около 150, по-моему. Ребят, нужно вернуть 1300 последних. І вперед, більше зробимо. І Міла Він, наша чарівна гостя з Вінниці, жінка-блогер, починаючи, теж даємо площадку для того, щоб потихенечку Міла знайшла свій формат. Її, щоб були цікаві відео, ну і чекаємо, як то кажуть, стрімів. Міла, пообіцяй, що буде звернення до глядачів після 1000. Ну, Кстати, 1000 вже вроді би є. Порденоне, Італія. Марія, вітаю. Кожен раз дивиться. Італія, Порденоне. Спросите Куата, не случайно не состоял он в группе казахи? Казахи? Нет. В группе казахи нет. Я категорически, если это написано, я же говорил, что когда пишется слово казахи, я в таких группах не состою. Я состою в тех группах, где написано казаки через букву К. Все правильно. Потому что в казахах там в основном все ватники. Вот, например, этот Горбовский тоже меня звал на дискуссию. Я как бы там такое все не... С Горбовским лучше не связываться. Оно такое говно, размажешь, оно воняет долго. А потом ще последствия. Не вступати ліпш, да. Гомно не треба вступати. Лежить, давайте- хай лежить. Переступіть і йдіть далі. Все називається. То правда. давайте будемо просто по-другому називати предмет жовтого кольору, який не блищить. Отак, щоб не казати оце от так от прямо. Розумієте? Ну як там у міліції тупий предмет, похожий на щось. Серый кот, ты с нами? Да. Я сейчас чат читаю, сейчас задали вопрос интересный. Давай, кот. Что панство, думая и зная про российские войска в Венесуэле?
Наконец-то Сорока пробився. Слухайте, він же всім пише. А, так и вам тоже писал, понятно. Ну, конечно, він же ж... В Венесуэле там без нас... Разберутся. Давайте без Венесуэлы сегодня. Короче, Да, Давайте про Украину, Беларусь. Венесуэла Там, наш. там дядя Сэм под контролем все держит. За это не надо. Трамп переживать. пересчитает все войска Ну России. ладно, не будем Венесуэлу. Пока он ничего там еще не держит. Пока там... После ваших выборов украинских у нас выборы будут. Поэтому у нас как бы такое... То есть по степным обычаям у нас есть всенародно избранный хан Нурсултан Абишевич Назарбаев. Хан имеет право назначать султанов. Дякую, Артем, дякую. Вот это он сейчас назначил... Он сейчас назначил султана Касым-Жомарта Токаева на должность президента. Вот такая у нас. А скажи, Фархад, смотри, ой, Фархад, извините, аж подпрыгиваешь. Куат, у вас получается, что вот после сдачи поста можно выборы не проводить до апреля месяца. Это как? Следующего года, извините. Да, потому что по закону, по конституции, если то есть спикер Сената становится президентом, если. Но у нас есть такая внутри государства в государстве, то есть как Ватикан. То есть вот эта власть называется ханской. То есть у нас хан Нурсултан Абишевич, все, это не обсуждается. Он живет в своей ставке в Алтын-Орде, и оттуда все указания, все депеши оттуда идут. А этот Токаев, он как Лукашенко, ходит, там, как коровники смотрят, коровы какие грязные, там, ругается. Вот это уровень Лукашенко, Касым-Жомарта Токаева. А у хана после его ухода уровень стал намного выше, недосягаемый. Сейчас такой уровень. Ну, наш Ще раз скажу, шепотом скажу. Дякую, Артем, дякую. Він що написав мені. Пожалуйста, вас чути лучше, чим ви голосніше говорите, Анатолій. Написав мої куміри, Сайгон, наша Україна, Русь і Сірий Кот. Отак ми шепчемося, друзі. По секрету, А що робити? секрету. А що робити? Дякую. А що це ви промовчали? У вас там одного Анатолій. Василь Інтервата нічого не чув. Тихенько, так, щоб не чув Інтервата не чув. Добре, Артем, я нічого не чую. Анатолій, Сірий Кот, а що це ви промовчали? У вас там в коровнику взагалі переворот був в одному. Що ви там молчите? Был цирк очередной. Был очередной цирк. Это, знаете, не первый раз. Такое уже Так, было. выключить Сайгону микрофон, пожалуйста. Выключить другой микрофон, депутат Сайгон. Да, Серый Кот, нам дуже интересно, как там в этом свинарнике этих уволили всех чиновников. Интересно, я вот этот ролик когда смотрел, я вот в компьютере и лицо не заметил, я думал, это директор совхоза проверяет. А оказывается, это Вы что, к этому Беларуси. серьезно относитесь, что ли? Это очередной цирк. Вот, расскажи, пожалуйста. Конечно, смотрите. Такое происходит вообще очень часто. Лукашенко любит такой делать спектакль, да, игру в доброго царя и злых бояр. То есть в стране огромные проблемы, они накапливаются, их решить невозможно. Он назначает какого-нибудь губернатора такого, ну, знаете, который ничего из себя не представляет. Берет какого-нибудь колхозника, сажает, все, ты там председатель райисполкома, ты там губернатор, еще кто-то. А человек вообще не по заслугам, он колхозник, он тупой как пень. Он для того и нужен, чтобы потом от него избавиться. Понимаете, такой жертвенный баран. Вот накапливаются проблемы, а потом надо этого жертвенного барана заколоть. Лукашенко приезжает такой, как будто случайно, и смотрит и говорит: ого, да тут проблемы у вас. Как будто он не знает, что они есть. Он специально такого человека назначил и говорит: вот видите, какой плохой директор, да, какой плохой председатель. Вот коровники грязные, все грязное, зарплату не платят, ничего не платят. Все плохие, один Лукашенко хороший. Да, хотя он 20 лет назначает вот таких одного за другим. И все, народу вот этот спектакль, цирк показывают, как он там кричит, как он там негодует, да. Вот сейчас этого снимут, и жизнь пойдет по-новому, и будет уже счастье, наконец, в стране. Но умные люди понимают, что это тупой цирк, рассчитанный вот на быдло, на всякое, да. Они посмотрят и говорят: ой, какой президент, ой, молодец, да, особенно за границей. Нам бы этого батьку на час.
Он у Кстати, Путина научился. У Путина этому все научился, потому Ну, не что знаю, точно то же Путин, самое. по-моему, Надо сам же найти это крайнего кто-то. Царь, главное, не виноват, понимаете? Бояре виноваты. Точно то же самое делает Лукашенко. Нет, так Путин как И раз нашел его научил. боярев, сейчас крайних взял, поскидывал там, по-моему, кого он там поскидывал, скажи. Да он всех периодически скидывает. Он Не, меняет. сейчас за это коровники. За что он там скинул? Кого он скинул? скинул Он губернатора приказал Могилевской области, он там Во. грозился еще там несколько чиновников выгнать, естественно. Если вспомнить, Ну да, ну отмотать- что, потому что сам ходил, с коровы отрывал эти какашки засохшие. Ну Сам правильно, это делал. работа президента, в принципе. Работа из коров президента, видите, какашки как интересно. счищать. Ну, это же не работа, действительно. Есть у него же... Ой, господи, ну вот так у нас получается. Такая Смотрите. хрень. Да ладно. Давайте не будем о грязном, о какашках. Что-то мы сегодня заговорили. То Василь Интервата. Не Интервата. Наша Украина, Руська какашка казав. Анатолий, Я- у вас уже контрольный пакет акций, 52% контрольный пакет акций. Поэтому Куату 2 слова и спрашивают, говорящая ли у нас дама. Конечно, говорящая. Куату 2 слова. да, давайте я вот о демократии. Смотрите, над Казахстаном все смеялись, да, казалось бы, диктатура. 30 лет без смены, без ничего, да. Ну, Нурсултан Абишевич всех переиграл. То есть он ходил, и никому не сказавший, раз в одно время вечером выступил, и бац. То есть, казалось бы, все говорили, ой, он больше всех, там, и россияне все говорили, вот ваш, он прицепился к власти, у вас там Да, диктатура. диктатура. Да, азиатчина, там вся. А он взял всех, переиграл, грамотно, все технично. Весь мир спрашивает, звонит там, ой, у вас президент в отставку, новый президент. Ну, как бы, мы говорим, да, конечно, у нас демократия, то есть этому президенту плохо стало. По Конституции перешел спикер, у нас выборы, как все тип-топ. Поэтому насчет этого здесь уже восточная мудрость, то есть надо вот между таких соседей надо вот как-то уметь еще изворачиваться. Пропетлять. Да, да. Расскажи анекдот. Я этот анекдот рассказывал, который ты мне написал. Помнишь? Про машину купил. Нет, такие анекдоты как бы... Я уже рассказывал их. Да. Поэтому считаю, что вот так, нам сейчас... потому что после его ухода сразу в эфире выступил Жириновский. Он сразу поздравил, сразу сказал, что надо со временем всех русских, которые 70% уехали с Казахстана, обратно вернуть. И следующие выборы следующим президентом должен стать русский по национальности. Это он в эфире, уже в казахстанские эти все вот это видео высылают, север Казахстана радуется, аплодирует, там ватники все. Поэтому Жириновский уже открытое письмо написал Нурсултану Абишевичу, что вот, чтобы он латиницу отменил, зачем ты это вводишь, разве вы хотите сценарий Украины, короче, вот такая возня происходит со стороны соседей. Ребят, Анатолий, секундочку. Ребят, через 15 минут в эфир выйдет Сергей Иванович Ваткарус. Он сейчас домой доберется и пообещал, поэтому никуда не расходитесь, мы еще будем в эфире. Через 15 минут Флорида, да, по-моему? Это будет как бы супер международное. Мила, не молчите, пожалуйста, перебивайте нас лучше. Василь, ви як кумір. Як підтримуйте. Раді Бога, підтримуйте Людмилу. А то ви хто як забули вже. Свою любимицю забули. Он же Фархада підтримали, взлетів і збили, понимаєш? Ні, ви такі хороші такі питання задавайте. Задавайте питання, бо вона зараз засне. І не прийде більше на нас і посиденьки ніколи. Людмила, вам більше подобаються українці чи білоруси? Звісно, білоруси, безусловно. Крім після українців. Анатолій, ви же Людмила? Дайте мені виговоритися. Після українців, звісно ж, білоруси. Куат, тобі білоруси, да, по ідеї? Ти піднімаєш руку? Ні. Друзья, смотрите, я сегодня в своем YouTube-канале написал обращение в поддержку братьев-ингушей. Хочу о них сказать пару слов. Я
очень рад, что такой народ, вольный народ, мудрый народ, который вот потребовал свое мнение, вышел на площадь. И я сегодня за них специально сделал зикр. Кто мусульмане знают, я помолился за этот ингушский народ, прочитал за них молитву. Поэтому, братья ингуши, кто будет видеть, мы вас поддерживаем, как во времена депортации поддержали один раз, во второй раз я хочу хотя бы словесно вас поддержать. Салам алейкум, ингуши. Спасибо, Кот, молодец, правильно. Добренько. Василько, хочу добавить. Толя, вибачте. Куат, между прочим, я посмотрел ваш ролик, написал, что поддерживаю ингушей, а лайк не увидел. Вот замечание вам такое. А блогерам лайки не ставят, Василий, вы что, не знали? Не надо. Я претендую на лайк от Куата. Так, ребята, в чате Василия, и напишите сердечки Василию нашей Руси. Йому буде дуже приємно. Що цікаво, дивіться, давайте перейдемо ще до України. Дивіться, до України. Мені Степан Сорока написав таке. Пропоную блогерам обговорити тему облави в Криму. Ви чули сьогодні? Бо я таке чув, це цікаво. Подконтрольний окупантам суд сьогодні арестував 10 кримських татар. То я чув, тому що дивився там, які люди, те саме, ой-ой-ой. Просто в біді, саме настоящі. Бачите, що робить Росія там, а? То вона таку волю принесла кримчанам. А давайте до Україночки повернемося. Дайте, ми вже раз дали, раз забрали. Ви відаєте ту тему, Людмила, ні? Я відаю. Так, А може ви що-небудь скажете от з вашого боку, жіночого? Ну що? Про Крим. Нам цікаво так само про Крим. Дуже боляче. 200 місце в його чаті. Підписуйтесь, будете 200-м. Ребята, хто забув на Проката? Василь, не перебивай. Дуже боляче дивитися на те, що відбувається з кримськими татарами в Криму. Це, руський мір прийшов. Вони унічтажають їх і питаються це робити всілякими способами. Так що нічого дивного. На жаль, ми на даний момент нічим не можемо їм допомогти. Ну так. А Василь, що ви скажете? Наш шар Україна, Русь. Ви до мене, Анатолій? Так, до вас, Василь. Значить, я відслідковував цей момент. Вони там оточили декілька вулиць і проводили обшуки в будинках. Там десь арештовано не менше 15-25 людей. Я не знаю, чи їм пред'явили щось, але їх арештували. Мало того, в цьому ролику, що я бачив, розповідали, що на такі акції раніше приходили люди з усього там села, якщо. І вони підтримували тих людей, кого робили обшуки. Тепер вони хапають навіть тих, хто приходить. Тобто, що вони роблять? Вони наводять страху на тих, кого обшукують, і на тих, хто може надати психологічну підтримку, прийшовши. Тобто це називається, в моєму розумінні, духовний геноцид по повній програмі кримсько-татарського народу. А відповідь, коли ви спитали, що вони роблять, вони хочуть робити так по всій Україні, по всій Білорусі, більше скажу, дай їм волю, вони підуть до самої Норвегії. Тому я звертаюся до всіх людей, висловити співчуття кримсько-татарському народу, підтримати їх, принаймні так, як ми можемо у своїх, зайти в Крим, в роликах, зробити ролики, підтримати і показати, що ми солідарні. Зайшовши на територію Росії, обов'язково нагадати федерастам, що так не гоже чинити. Навіть на окупованих територіях нормальні, знаєте, в різні часи було по-різному. Я знаю, в часи турецького, османського, скажімо так, володарювання на наших територіях по етнічному принципу ніякого геноциду не було. Розумієте? При тому всьому це було 300 років назад, 400 років назад. Султан надавав можливість молитися в своїх храмах християнам, іудеям, мусульманам і всім іншим. Тобто людей не принижували.
програли війну, програли якийсь бій, розумієте, але до цивільного населення ніяких таких санкцій не доводилось. Тому Рашка – агресор. Ми їх всіх повинні засуджувати і постійно їм про це нагадувати, щоб вони невпинно знали, що це їм обов'язково повернеться. Фархат, Дякую. добре, дякую. Фархат, а вы эту тему знаете, да? Слышали сегодня эти новости о Крыме или нет? Да, знаете, я читал в Фейсбуке, да, еще в Норвегии очень маленький артикл был. Это, вы знаете, вообще-то сегодня один семинариум был, хотя два семинария в Осло. Один я участвовал, это был памятник Голодомора Украине, где официально 900 тысяч человек погибли в этот Голодомор, и неофициальные около, можно сказать, до 5 миллионов. Где-то 25 человек, может, там собрались. Большинство сейчас норвежцы, 4 норвежские профессора были, историки норвежские были, и 2 из Украины, одна Оксана... Да, вот ваша писательница там была, еще другой профессор. Очень позитивный семинариум был, литературный. Задавали вопросы, и, конечно, мне больше бы интересовался бы насчет этой темы Крыма, задавать вопросы, но я посмотрели, что ответ ничего не будет, потому что это литературный, это только касался Голодомора. И вечером на 6 часов просто другой семинариум, которого Осло был, да, просто я с Василием разговаривал, да, и с ним тоже посоветовал, что мне не понравилось название семинариум, потому что называется «Кто имеет право над Крымом?». Вот это название мне не понравилось, из-за этого я не участвовал. Там сначала очень хотел туда поехать, вы знаете, потом немножко вопрос меня напугал, потому что я лично думаю, здесь уже ни о чем речь не идет, кто имеет право над Крымом. Так что, когда в Осло такой вопрос поднимается, для меня это непонятно. Но, хотя мнение может быть по-разному, да, может, некоторые думают, что мне надо было туда поехать. Но лично я не воспринимаю таких мероприятий для пользы Украины, когда такое название, особенно когда такое название идет. Так что, извините, не получилось, никакой съемка там не будет, но из Голодомора, вот это памятник Голодомор, который был семинариум, и там у меня есть хорошая снимка, я скоро его буду обрабатывать и поставлю на свой канал. Но будет на английский язык, но я не знаю, как с этим делать, можно его переводить, посмотрим, как будет. Есть субтитры, разберутся, кто захочет. Добренько, давайте тогда переключимся все-таки на Украину. У меня опять вопрос на Людмилу, потому что она вот тут упреки сказать. Болтають, у хлопців примілі язики, як помило, слово їй не дають. Бачите, так що припрашам. Извиняйте, дороженька, що так виходить, що не даємо вам слово. Ну, давайте таке слово цікаве. А вот мне хотелось почути такое, хотелось узнать, вот разницу вы какую-нибудь чувствуете между украинцами, например, вашими, Винницким, потому что человек тоже спрашивал, откуда. Да, из Винницы, Людмила из Винницы. И, например, украинцами, которые живут по ту сторону Днепра, левую сторону. Вот ваши впечатления, такие более-менее честные, я думаю, по мере, например, чесності, як ви бачите ту проблему, чи вона существует, то, что нам говорят, да, то, что нам говорят, например, какая-то проблема между украинцами существует. Ну, что так говорили, что есть западенцы, а есть, например, восточники. А як на ваш погляд, на ваш взгляд, сильная разница между восточными и украинцами? Это чисто для нас, белорусов, на ваш взгляд, с Винницы, как там видно? Ну, я українською, не, ладно, російською, бо не всі зрозуміють. Винницу всегда считали, на Западе считали, ну, что мы больше имеем пророссийские взгляды, а на Сході думали, що ми бандери. Поэтому
Я не вижу... Говорите українською, говорите, бо вам тяжко казати, я розумію вже. Говорите так. Я мислю швидше українською. Ну так. Російською, в принципі, теж не проблема. Всі розуміють так само, розуміють, наполовину розуміють. Але навчалася все на українській мові, тому трошки... Ну так. В нас немає, зараз такої проблеми немає. Я вважаю, що розумні люди в будь-якому випадку зуміють знайти спільну мову. Можливо, якісь виключення є, але ось недавно я була у Львові і сама запитувала львів'ян, чи є така проблема, як вони вважають, що люди до них приїжджають російськомовні. Вони кажуть, ні, у нас 50% львів'ян розмовляє російською мовою, тобто нема такої проблеми. Можливо, десь... Це надумано, правда? Ну, я їздив. Це все придумано і є, ноги ростуть все-таки, це російська пропаганда, але зараз ми уміло цим уже потрошечки починаємо керувати, тому що немає такої проблеми, це надумано. Люда, браво, браво. Ну, так само я доповню 2 секунди. Для чого? То для білорусів. Сказано тут для білорусів. Понимаєте? Тут нам цікаво, тому що я то все сам бачив. Їздив в Україну пару раз, зараз вже 4-й, считай, з'їздив раз, навіть рік не пройшов. Я, наприклад, тільки говорив українською мовою. Ну, не український, він вважається на своїй берестейській, хоча просто це діалект української мови берестейська, так як у вас там львівська, може, яка гуцульська существує, так само у нас берестейська, це українська мова. Є трошки відрізняється, але не відрізняється. Я говорив такий ідіон, тому що мої всі, жінка говорила, так само всі говорили по-російську. По-російську ніде, ніхто їм ніякого грубатого слова не сказав. Так що то брехня, саме настояща, що і там прижимають рускомовних людей. Ні, неправда, ніде неправда, нормально люди носяться, так що і мене питали, я боюся їхати в Україну, бо я не знаю української мови, і мені там будуть, мов, по повній програмі, і навіть хліба кусок не продадуть, чи ще десь що-небудь, чи бензину нас. Я говорю, да ні глупості, не говорю, що ти таку ерунду, смішно. Ну, глупость сама настоящая. Я тебе говорю, вот слово даю, потому что я проездил, говорил, как хотел. Маленька репліка, панове. Саме бандерівське місто зараз Дніпро. Саме бандерівське місто Дніпро. Колишній, я не буду називати. І Сергій Іванович тому ознака, самий крутий блогер в моєму розумінні в Україні. Сергій Іванович Дніпро і саме місто Дніпро. Дякую. Да, Куат. У нас еще одна хорошая новость, но она уже давно, как бы с месяца, наверное. У нас россияне уходят с Байконура, с космодрома. Браво. Отлично новость. Это мы вот так радуемся, потому что у нас... Путин будет жалеть, будут ракеты падать. Путин падать. Раньше хоть в Казахстане падали, сейчас будет в Северном Ледовитом океане где-нибудь, за Новой Землей. Да, ну, у них там какой-то Плесецкий или что. Они же построили, Анатолий, восточный. Ну, тогда будет в Охотское море, Тихий океан падать. Факт, что у нас есть движение антигептил, то есть они в Казахстане у себя там на гептиле не летают, а в Казахстане на гептиле летают. Поэтому у нас сайгаки мрут, то есть эти сайгаки, которые там самые древние животные в мире, на планете Земля они только в Тургайских степях Кустанайской области есть. Таких животных Ваткарус пишет, он на место и ждет. Да, Куат, ты еще будешь в эфире или будешь заканчивать? Не, да. я, наверное... Давайте подключаем, Всё конечно. уже, давайте. Давай, Куат, спасибо тебе большое, потому что мы переживаем, чтобы повылетали мы все. Сейчас подключим Сергея Ивановича Ваткарус, не тот Сергей Иванович, который Гриша Поляныца, а это наш друг с Америки. Сейчас я, Сергей, тебе в скайпе брошу ссылку на наш чат, и ты по ней просто войдешь в эфир, ворвешься в ефір. Так, друзі, дивіться, як все чудово. Казахстан вийшов, Штати заходять. Вінниця на місці. Гарна наша україночка Мілавін, новий наш український блогер. Тому, Анатолій, розумію, українсько-білоруський, але це така площадка своєрідна. Ну, я розумію, сьогодні ісключення, я вже казав. Дякую, дякую. Так, Сергій приєднався.
О, привет, Серега. Вітання інтернет. Ребятки, привет, дорогие. Привет. Здравствуйте. Привіт. Друзі, хто ще не знає, Сергій Ваткарус. Сергій, дуже дякую, що доєднався. Так, Що зробив? Білорусь. Доєднався. Доєднався. Серега, на ваших роликах я вырос. Ми виросли, так. Ну, как Пугачевы говорят, на ваших песнях я выросла. Сереж, спасибо. Дуже харизматичні Дайте ролики. мне поздороваться сначала, ребята. Норвегия, Украина, Здрасте. Беларусь, Казахстан. Всех приветствую, ребята. Очень рад видеть. Вітаємо, вітаємо. Дякуємо. Особенно нашу милашку. Спасибо. О, милашка, точно, классный цей ласкательный Как псевдоним. приятно женщину видеть, да? Как здорово. Микрофон купил, сейчас отсылаю ссылку Обалдеть. и придешь получишь. Хорошо? Вот эта машина. Кому приходить, Сергей Иванович, кому приходить? Тут же все рот открыли. Девочки. Это для Милы, потому что в последнем ролике у нее не А, слышно. у меня это видео пропало только что. Сергей, у меня видео пропало только что. И Шикарный конденсаторный микрофон. С Спасибо, всеми... Сергей Иванович, за поддержку наших начинающих блогеров. Спасибо большое. Браво, Сергей браво. Иванович, вам слово, тебе слово. Вот следил, мы так начали как бы с выборов, заканчиваем про все. Оттуда что говорят? Что Отсюда кажут? что говорят? Что кажут? Что рашку нагнем и все будет хорошо. Что отсюда говорят? Рецепт простий, так? Боже, коротко и ясно. Нагнем, ребята. Они уже и так уже бесполезны. Вы что не видите, что они уже рыпаться они даже не могут. Ну все, Так що все буде добре. Круто. Ну, збоку завжди видно, правда, Сергію? Сверху? Почему сбоку? Збоку. Збоку. Ні, ну со сторони, завжди видніше, правильно? Тобто, Ты понимаешь, мы не зря здесь каждую неделю, вот Илон Маск, я тут наблюдаю с окна буквально, как он запускает свои спутники. Мы же не зря сверху все наблюдаем, ребят. ну да, і зверху теж. Да, А как далеко вы оттуда, во Флориде? Минут 40 езды, но визуально я прекрасно вижу. Они особенно, Хорошую когда погоду ночью видно, да? Прекрасно видно. Одуреть. Вот это да, сказка. Офигеть, красота. А где вы, южнее, западнее или севернее? Я как раз посередине. 45 минут до Атлантики, 45 до Мексиканского залива. А то есть западнее, понятно. Понятно. Там красота. Так что Сейчас там. И у вас там делайте, 25 понимаете, градусов, стоит. наверное. Теплынь, уже лето вовсю, да? Ну, смотрите, сижу в гараже. Офигеть. Ну, самое теплое место все-таки Флорида в Америке. Тут без слов. Хочу вам сказать, жене не надо покупать ни шубу, ни сапоги. И зимнюю резину не надо, получается. И еще, все интересное время, которое... У нас сейчас 22:52 в Бресте, в Беларуси. У вас какое? 3 часа 52 минуты дня. Одуреть, вот какая разница, пожалуйста. И контрольный в голову вам. У нас нет 8 марта. Ребят, потянулись от Сергея Ивановича, скорее всего, наши зрители. Ребят, какая тема? Мы начинали как бы с выборов. Сейчас вот Казахстан отключился, Флорида подключилась, Норвегия, Беларусь, Брест, Орша, Винница. Мила, передай привет. Нас сейчас на канале больше стало. Ссылочки смотрите на подписку на наших новых блогеров. И, ребята, восстанавливаем канал Фархада. Сегодня зверски он был взломлен, удален и, как там правильно сказать? Фархад. Подло расправились. Василь, меня уже в чате спрашивали, дайте ссылку на новый канал Фархада. Я говорю, ну я не знаю, у меня ссылки нет. Там Василий, есть там. Киньте на ссылку куда-нибудь. Вообще-то очень... Ссылка какая? Минск, главпочта, там лежит в конверте ссылка на... По идее, я должен страйка прийти ко мне, да, если я... абсолютно... Оставь в покое их, ты уже ничего не сделал. Они 3 подряд тебе сделали, чтобы ты даже не пикнул. Нет, но там есть письма, я получил, которые я могу жаловать. Понимаете? Ну смотри, так как ты Горбовского обозвал, то я бы сам тебе страйк брал. Ну, я бы на месте Горбовского. Он не понимает, Василий, он не понимает. Этому человека просто трудно объяснить ему, он все равно он не поймет.
Фархад, ты пойми, я начинал с 5 каналов, которые меня заблудили сразу же. Меня не воспринимали русские. А сейчас нормально, пошло, уже привыкли ко мне. Так что нормально. Прививка пошла, да, Сережа? Я 170 у тебя на втором канале. Ну а вы когда собираетесь в Норвегию приехать? Я вижу постоянно вы где-то путешествуете. Норвегия есть в плане или Скандинавия? Ну вот, надо поссориться с женой, я сразу к тебе. Приезжайте, жду. Да, интересно. Василь, давайте тему, давайте вопросы. Так, вопросы. Вы там уже насобирали их, все время в чате, все в делах. Я все на Милу хочу переадресовать, она меня сдвинулась, ходит по кругу. Все просят Миле слово, она у вас говорящая. Да, говорящая. Вот посмотрите. Иногда да. Канал даже свой есть. Друзья, подписывайтесь на канал Мила Вин. Будем помогать. Вот Сергей Иванович с микрофоном как бы уже, наверное, помог. Добренько, Сергей, тогда вопрос такой. Вы следите за этими выборами сейчас? Крепко следите? Вот ваш взгляд, например, мы, белорусы, тоже интересуемся. Кое-кто спрашивал, Мила уже призналась, за кого будет выбирать. А вы как там с Флориды, что вам видно? Что делается в Украине сейчас? Особенно 2 дня-то осталось. Какие-то ж перемены должны. Вы же не тоже впряглись в эту работу. Вы как-никак в Америке, во Флориде и капитально впряглись? Или это все вранье? Или это все брехня с Востока? Ты имеешь в виду брехня по поводу выборов или по поводу меня? Нет, я думаю, что все будет нормально. Я думаю, что тут идет какая-то интересная игра, очень интересная игра идет. Во-во. Я думаю, что Порошенко, в принципе... Нормальный пацан, короче, да? Смотрите, я вчера на днях общался с канадийцем одним по делу, по работе. Он перед тем, как работал, он спрашивает меня, за кого там голосовать. Вот то, что я говорил, это вот был какой-то там не то, что переломный момент, это тогда, когда, не порохобот готов голосовать за Порошенко. И он сказал такую сейчас мысль, я вам ее озвучу, а вот кто может прокомментировать. Он говорит, что, мы опять приблизились к тому, что там будем выбирать между 2 зол, 3 зол и так далее, и так далее. И он говорит такой тезис интересный. Если бы сейчас Порох сказал, так, мужики, я, рукава закачанные, буду работать, блок Петра Порошенко я нахрен распускаю всех, я сам от себя, вот я за Украину, я главнокомандующий, я думаю, это был бы победа в первом туре. Это, имеет как бы логику какую-то, кто-то может сказать. Да, нежданчик, да, согласен. Я тоже так стоял. Я ж підняв руку. Давайте, Василь, конечно. Включіть мікрофон, депутат наша Україна Русь. Дякую, шановний ведучий, дякую. Значить, я думаю так, це був би гарний хід, це з одного боку, але це все-таки популістичний хід. Без підтримки фракції в парламенті жодні рішення ми не можемо. От уявімо собі, що хтось з вас президент. І якщо у вас немає підтримки, так, звичайно, це міжнародна політика, все. Але якщо немає фракції великої пропрезидентської в парламенті, жодні рішення, навіть самі гарні, самі круті, самі корисливі для держави, він не проштовхне. А це лобіювання називається. Тому тут ніяк. З одного боку, так, хтось би на це купився. Я вважаю, це... голосів би додало, але в законотворчій діяльності і в президентських справах успіху б не було. Дякую. І ще питання таке цікаве. От все-таки правильно ви задали вопрос. От якщо победить Зеленський, от просто якщо победить, що буде? Скажіть, от ви всі українці. Сергій, давайте ви начніть спершу. Всі по колі які. Во-первых, это дурость. Ваша дурость. Я думаю, давайте не про дурость, а про реальное, например, событие. Вот победил, сейчас мы сидим, сегодня 2 апреля, и вы знаете, что победил Зеленский. Что будет, на ваш взгляд? Я буду жить в Америке. Кто выбирал, живите там. Все ясно. Все, ответ принят. Добренько. Людмила, а что вы скажете? Что будет, как по-вашему? Затрудняюсь ответить. А все-таки попробуйте. Вот. Василий, потом за вами. Вы ответьте.
Ну, Вы, я уже вам Жинка, отвечала, я даже не хочу не, вы не то отвечали. представлять. Пришел, например, ну, али представьте, вот пришел, и что, закончится жизнь? Завтра что, будет бунт? Опять Майдан? Закончится, возможно, Украина в таком случае. Ну, Я этого очень не хочу. ясно. В вашем взгляде, значит, в вашем понимании закончится Украина, вы ничего не хочется. А жить-то нужно? Надо опять будет... Ладно, хорошо, вопрос принят. Ну что, жестоко так, жестко довольно. Так, что-то скайп подвис. Сейчас все восстановим. Заходит на этот вопрос, вот здесь нет ответа никакого. Поэтому мост, ну, не дает возможности вам... Я думаю, так, как бы первых там 100 дней ничего не случится. Короче, шок, маленький такой шок. Добренько, вопрос ответ принят. Василь, наша Україна Рус. Що ви скажете? Ви коли-небудь в аеропорту були, коли зависає комп'ютерна система? От я 1985 рік вилітаю з Києва, вже комп'ютери друкували квиточки, ці всі діла, і літаки улітають порожні. А квиток не видає, тому що люди стоять в черзі. Касир працює, а комп'ютер не працює. Ви розумієте? Отака сама штука може бути. Все в холосту. Хто такий Зеленський? Де його команда? Прийняття рішень. Яких рішень? На якому рівні? Це смішно, просто смішно. Один день сміються і 1800 днів плачуть. Сереж, будь ласка. Сергей, да. Хотите мое мнение личное, откровенное? Во-первых, по поводу вашего вопроса, это то же самое, что я сейчас задал, если у вас завтра на выборах победит Путин. В Верховной Раде, правильно? Сейчас нельзя, во-первых, менять президента во время войны. Я уже много раз об этом говорил. Во-вторых, дайте доделать человеку то, что он задумал это сделать. Смотрите, выбирается сейчас Зеленский или другой президент. Сейчас будем терять время. Пока он познакомится с делами, пока он поездит по всем этим нашим иностранным там друзьям. В это время будут гибнуть ребята наши. И ничего происходить в стране не будет. Будет мертвое время. Вы это должны это понять. Пока сейчас идет все своим чередом, ровненько, нормально. Да, вопросов много к пороху, я тут согласен. Но пускай сначала эти люди покажут себя в Верховной Раде, на что они способны. Все. Понятно, понятно. То есть особо все равно Украина выбрала свой путь, какой бы там, я так понимаю, это я, белорус так понимаю, выбрала свой путь, кто бы там ни пришел, все равно курс-то не будет. Может какая-то корректировка быть своего рода. Да, эти все ваши преобразования могут затянуться даже на годы, оттолкнуться, там что-то такое, неразбериха может какое-то время быть, потом опять все наладится. Так я понимаю, Сергей? Время мы потеряем сейчас однозначно, конечно. Не так, да. Василий, а как? Скажите мне, белорусу, чтобы я тоже соображал трохи. Ваш взгляд. Фархат хотел сказать. Давайте Фархату дадим слово. Фархат, пожалуйста, скажите вы. Да, вот это страшная картинка для меня будет, да, вообще-то я даже не хочу на эту сторону смотреть. Но я думаю, что я очень вот это много буду ролики писать, и очень интересно мне будет посмотреть программу Соловьева, да, 60 минут. Знаете, очень много я ролики буду писать, очень много из России я буду ролики. Это, конечно, этого я не хочу, но это будет очень страшная картинка. Это темный, скажем, туча будет над Украиной просто. Никакой будущего, никакой абсолютно обратный пути в Рашку и кремлевский, скажем, макшанский политику. И жал все, что строили.
Вы знаете, 12 тысяч украинские герои, они не отдали свою жизнь, что какой-то клон над их детьми, над их будущими детьми, чтобы играл или пополз Рашку. Давайте мы перед ними отвечаем, страна отвечает перед ними, они жизнь свою отдали для любимой Украины. Так что, ребята, здесь надо уже конкретно, серьезно подумать и выбирать серьезно. Хорошо, но все-таки, раз он выходит в первый, я понимаю, так тур Зеленский, а это, скорее всего, таки будет по этим всем анализам, есть великий риск, что он все-таки победит. Очень большой риск. 50/50. Так говорили мне там даже, я пару вопросов задавал, тоже от интересных людей. 50/50. Но их же выбирают украинцы. Это вы. Вы же украинцы. Ладно, и там белорус. У нас половина ваты, естественно, это самое, могут и Путина, как вы, Сергей, сказать. Все у нас может. Это совершенно другая страна. Я со своей колокольни барабаню, потому что я уже частичкой как бы Украины стал. Мне тоже самое волнует, чтобы здесь было как-то все предсказуемо и шло в том направлении, в каком сейчас Украина идет. А так получается, если кто-то придет не тот, которого вы думаете, то пойдут шаги назад довольно. Шаг вперед, 2 назад. Такие даже могут попасть. Нет, Василий? Хорошо, ответьте, Василий Интерватор. Смотрите, вот я думаю, это еще такой, вот Зеленский побеждает, да? И, ну, не дай бог такое. Получается, что вот Украина будет превращаться потихонечку в такую страну, как Германия, да? Президенту президент вообще ограниченные полномочия. Ему международный курс никто не даст поменять, украинцы. Армия, ну, в принципе, армия уже как бы сформирована, да? И президент будет выполнять исключительно свои функции. Украинцы после победы Зеленского через 2-3 месяца отрезвеют. Это все увидят, услышат со стороны. И осенью парламентские выборы. И получается, что ну, как бы уже державники, государственники ну, должны зайти, националисты в Верховный Совет, там, либералы, там, условно говоря, мы уже, смотрите, выборы сегодня, мы уже не видим кандидатов-коммунистов. Это уже сумасшедший прорыв Украины. Дальше. Власти, ну, виконавча, законотворча. Да, законодавча влада повинна бути зараз вже проукраїнська, сформується проукраїнський уряд, і все. І президенту тому Зеленському йому нічого не буде, він буде зажатий в тисках, курс йому не дадуть поміняти ні Європа. А імпічмент може бути? Ну, в принципе, вариант, якщо буде правильно сформована Верховна Рада, приймуть правильні закони. Если он начнет дергаться, делать какие-нибудь подвижки такие в сторону России, я так понимаю, вот такая, да? Как вот баланс власти, как в Америке, вот Сергей Иванович, что Трамп не может, он зажат, он не может единолично что-то решить, пока эти все не пройдут процедуры. Поэтому вот так как-то должно быть. Не, ну подвижки все-таки он какие-то делал в сторону России, и он все-таки их будет продвигать, потому что за ним, я так понимаю, олигархи, деньги большие, интересы большие в Украине, бизнес здоровенный. К России. Мы переживаем, что он пойдет и будет договариваться на невыгодных для Украины условиях с тем же Путиным. Нам нужна, нам Донбасс и Крым нужен только ну, на наших условиях, с победой, условно говоря. А хоть с чертом договариваться, это другой вопрос. Ну он начнет договариваться, а украинцы-то недовольны тем, что, например, будет какой-то реванш опять в отношениях. Раз пошло, например, направление в Европу, а здесь будут опять шаги назад. Понимаете, да, опять будет дергание, какие-то непонятные движения, и опять начнется метусня, я так понимаю, в Украине. Точка безвозвратности прошла, мы прошли точку безвозвратности, все. Это вы так прошли, а кто его знает, как ситуация сложится? Ведь ничего не понятно еще. А вы за его словами следите, то, что он говорит Зеленский, нет? Да, хоть чуть-чуть. Это катастрофа. Он сказал, что он выбирается на 1 срок. Что он сделает вам за 1 срок? Объясните, пожалуйста. Сольется. А кому это вопрос? Ко всем, к вам, например. Всем, да. То же самое. Вот, например, действительно, в моем взгляде, я так смотрю, потому что интересно. Дайте Василю слово, він хоче сказати. Значить, друзі, то, що пан Василь сказав, все це проходить і конає, перепрошую, в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, в інших країнах. У нас під боком Росія. Як тільки він стає, нам торба, повна торба. І все, що ви кажете, Василю, все правильно, але
Поки до парламентських виборів дойде, у нас виборів не буде. Про що ми думаємо? Не буде. Це не ті випадки. Це його візьмуть за одне місце, скрутять йому і все. Я не вірю. Все, що ви кажете, правильно і хорошо, але не в нашому випадку. У нас стоять на російсько-українському кордоні розвернуті дивізії. Як де візьме нахрапом, на іспуг, як кажуть, то візьме силою. Тому що треба президенту мати то, що залізним називається. А у цього чоловіка немає, він навіть не знає, як це робиться. Президентом може бути тільки досвідчений вовк. Вовк який? Неважливо, навіть якщо не би Порошенко, то хтось інший його ваги. Там нема таких важковаговиків, розумієте? Тому я все сказав. Ну, ясно. Дякую. Добре, ще питання, раз ти така вчепились. То я так само теж розумію, що військо, ваша армія Зеленського ніяк не підтримує, а ваша армія то сила велика. А раз, наприклад, ваша армія вже за Порошенка, тому що пішли преобразування, значить воєнні не хочуть бачити Зеленського. І все може бути. Вплоть, я так розумію, до якоїсь бунту, що армія просто-напросто не захоче йому підчинятися. Так? Так ви думаєте, чи ні? От. Може такий бути сценарій, що просто откажеться і все. Міла, просять тобі слово, скажи свою думку, бо зараз закриємо ефір, чесно. Міла, як ви думаєте? Ну, ви договоріть уже, я потім додам. Договорите? Пісню Это питание. Так, Сергей, вот вы умный человек с Флориды, вы разбираетесь прекрасно. Как вы думаете, вот этот вопрос? Может ли такой сценарий тоже сложиться? Его выбрали, армия ему отказывается подчиняться. Или какой-то ультиматум поставить. Мол, так и так. Вы знаете, если... Ну, думаю, что такое случиться может. Потому что ребята могут не простить всем этим людям, которые голосовали за Зеленского. А эти ребята, которые голосуют за Зеленского, они, видимо, забыли, кто их защищает. Дает им спокойно учиться, дает им спокойно сидеть в барах и дает спокойно им работать в этой Украине. Они забыли, наверное, да? И я думаю, что ребята, которые вот погибают сейчас каждый день в Украине, я думаю, что я бы не простил бы. Ну, еще понимаю, так, хорошо, я в моем понимании немножко слежу. Порошенко довольно большие деньги, то есть государственные, там не знаю какие, неважно, вложил в армию, вложил в благоустройство военных людей. Зеленского, я так понимаю, это совершенно не интересует. Его, скорее всего, будет интересовать вопросы, например, там, олигархов или тех людей, которые за ним стоят, прежде всего. И там какой курс вроде будет придерживаться курса Украины на Запад, а с другой стороны будет, возможно, разного рода непонятные шаги делать. Вот эти шаги, а как вы думаете, очень опасны, например, для будущего курса Украины или нет? С помощью этих людей, которые за ним стоят. Вопрос, начнет это сделать? Когда он, в какой период начнет это делать? На второй день? Ну нет, год? конечно, он сейчас, я так понимаю, он может полгода будет настолько ведь лояльным, будет ловить, как говорится, все эти самые, сами понимаете, что... И все, а там потихонечку будет проталкивать какие-то интересы. А, ну это я понимаю, что международный партнер вообще не будет никуда на международный уровень выходить, потому что к нему будет просто-напросто присматриваться. Он начнет там вроде льстить, даже стараться лояльно относиться ко всему, и в то же время посматривать на Европу, как он говорит, то есть в Европу, в России, потому что нужно, мол, экономику поднимать, нужно какие-то связи с Россией потихоньку настраивать, потому что экономика очень медленно поднимается, мол, Европа особенно не реагирует, потому что занята своими интересами, потому что там газовый вопрос, нефть надо подешевле. Америка тоже выжидательную такую позицию, я так понимаю, займет, какой она обычно делает, потому что надеется того, что пойдут какие-то демократические преобразования, мол, наведите порядок у себя в стране, тогда мы посмотрим, а если вы порядок не наведете, тогда мы деньги не будем вам давать и вообще никуда не пускать. Потому что ситуация, я так понимаю, что Америку в последнее время не особо интересует судьба Украины. А вообще судьба Украины не интересует Европу практически никак. И Украина осталась, по-моему, такой, из моих наблюдеий, сама за себя. Понимаете, держится просто на пробачте. Нас вот. 7 человек зараз в эфире. Например, мой взгляд, например, белорусов, потому что у нас украинские
посиденьки. Я кажу, я цікавлюся тими новостями. Мені не безразлічно, дійсно, судьба України. Тому що раз вона Що ви говорите, Анатолій, я треба вас забаню. в Європі, щоб не було не Забаньте Сайгона десь. Давайте после выборов мы Белоруссии поможем тоже. Хотите? О, Серега, молодець. не переживати, не волнувати. Як Тому що Сайгона забанити, народ, напишіть, я не знаю. депутат у вас. Тому що у вас сценарій зложився просто замечательний. Понимаєте? А то може бути точно те ж саме, що з Росією. Що було? Там росіяки, ми виберемо Грудініна, все буде добре. Хресь, а тут победив знов хто? Знаєте, на букву П. Что вы сравниваете Украину с этой Рашкой? Ну я понятен, какое сравнение может быть? Бачите, я не Вы о сравниваю. чем это? Мы забыли, кто это вообще такие. Да. Но ситуация любая может сложиться, потому что здесь в Украине полно вас ватников. Вот что. Если бы не было ватного... переживайте, поможем Беларуси. Поможем. Дайте мы сейчас после 31-го что сделаем. Все будет нормально. Связь пропала. Тихо, Сайгона связь пропала. Ну, Анатолій, ви нас не чуєте вже? Хто мені... Чуєте? Дайте трошки нам говорити, Анатолій Іванович. Анатолій Іванович. Все, звиняйте, хлопці, я більше так не буду. Виключіть мікрофон Сайгону, ми його забанимо на 300 секунд. Забаньте Сайгона на 300 секунд, пожалуйста, модератори, любим способом. Я вам забаню. Ти є з нами, Серий Кот? Заснув там? Заснул. Нет, меня просто никто не спрашивает, я слушаю, о чем вы говорите. Заступись, потому что они, вот видишь, какие порохоботы, ядрёна мать. Тут никто не говорит. Анатолий Иванович, у нас есть такое, дают слово одному, он говорит, слово передаю Сайгону, например. Это же как в Верховной Раде у нас есть. Все, слово, не, я своє слово переадресовую Серому Коту. Серий Кот, як тобі україночки, кияночки, Серий Кот? Ты нашел себе кобиту, чи ні? Мы не успели, собственно, посмотреть ни кияночек, ни достопримечательностей, ни цены, ничего. Мы практически там только от мероприятия до мероприятия летали. Тем более, что мы один раз только, когда вот у Василя остановились, нормально отдохнули. А так мы до этого... Серый Кот, было 1000 человек на площади, в веночках, красивее, с помадой красной, голубой помадой. Как не было куда смотреть? Ты Дело в том, Василь, что когда я на мероприятиях, я, по сути дела, там работаю, а не отдыхаю. Поэтому я смотрю в экран, я даже не смотрю особо по сторонам, собственно, кто там, что. Я слежу за работой оборудования, за трансляцией, поэтому каждый раз, когда я приезжаю на мероприятие, вот я был на Дне воли, например, да, все празднуют, а я снимаю. Вот именно снимать надо. И посматривать еще, кроме Кот, снимать. Ти розбив серце одній підписчиці, вона сказала, я пішла відписуватися від Серого Кота, йому тільки оборудовання і все остальне. Что это за работа моя будет? Тут тебя, знаешь, понимаешь, хотят женить на Україночці. Анатолій, 300 секунд не пройшло, ви мене тут не замолажуєте. Міла, скажи, що українки самі гарніші, самі чарівніші, самі сексуальніші Серому Коту. Він оборудовання смотрить в Києві, розумієш? Так, згодна. Українки найкращі жінки у світі. Все. Сайгон покинул. Самолеты написала. Первым делом самолеты, а девушки потом. Так что давайте за самолеты братися. До Діда Олеся. Ми тут Діда Олеся ще не можемо підключити. Фархад, кстати, вчера был у Дида Олеся, и связь прервалась. Такой классный чат был, такой связь, так вы разговорились, а вот... А может, это тебя Дед Олесь забанил, нет, Фархад? Не, респект Деду Олеся, респект. Я его очень уважаю, конечно, очень переживал, недавно заболел. Ребят, я хотел бы просто, очень классно у вас разговор идет. Я слушаю, да, насчет, если что случится Зеленский или если... Вот, поближе к теме, поближе к телу, правильно. Вот вы знаете, вот я надеюсь, что после выбора сегодняшнего президента, это еще на 5 лет, да, будет стрим так, да, вот сидит здесь 2-й, 3-й, 4-й день, чтобы конкретно претензия к этому президенту тоже иметь, чтобы, во-первых, борьбу коррупции. Знаете, с этим надо уже конкретные, если хотите, вот, скорее всего, вот это пути Евросоюза, эта коррупция должен убрать. Это должен победить борьбу против коррупции в Украине. Это самое главное. Но что я здесь читаю 3-4 разных газеты, да, тема тоже, когда про коррупцию в Украине идет, абсолютно ничего не изменился.
Понимаете? К этому сегодняшнего президента тоже есть претензия, но, как я сказал с самого начала стрима, чтобы не вижу никакой хорошей альтернативы. Будет Порошенко, надо уже сидеть, эту тему поднять, реформе, что надо в Украине сделать, чтобы путей Евросоюза и НАТО побыстрее это добиться. Потому на парламентских выборах, ребята, будем активно работать и продвигать хорошие прогрессивные силы, которые дадут хорошую конкуренцию в парламенте, чтобы не дать расслабиться. Для чего нужны волки в лесу? Чтобы гонять дичь, и которая дичь слабая, что делать, вы знаете. Чтоб шерсть стричь, волки нужны. Правильно. А это гражданское общество. Это мы вместе с ним. Сергей Иванович, как ты скажешь? Ребятки, я хочу, чтобы все люди думали головой. Нам осталось сколько? 2-3 дня, да? 4. Думайте, ребятки. Я думаю, что будет нормально. Хочу со всеми попрощаться. Рад был всех видеть. Всех люблю, обнимаю, ребята. Мне просто опять надо бежать на работу. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, доброго вам здоровья. Сергей Иванович, ждем в следующих стримах в гости. Конечно. Жива До зустрічі. Живи вечно. Живи вечно. Героям Мы скоро слава. до вас доберемся, Беларусь. Скорее бы уже добрались. Серега, ти А то ж- курити кинув? Курити кинув? Ти Якщо буде курити кинув? Порошенко, фін. Я те ловлю на слові, тому що я за твоє здоров'я, коли ти смалив по 2 рази більше, турбувався кожен раз. Все будет нормально, не переживай. Дай Боже. Сказав Сергій Іванович і помахав рукой. Все, Ребят, щасливо. ребят, формат, смотрите, какой живой формат у нас. Заходят, выходят, Андрей Иванович понимает, что украинско-белорусский, но нам, сейчас я Василя оставлю, вот так, Василь, ви вже в мене на повному екрані, так що в куточку Да. ви вже не це. Ай, нічого, ви знаєте, в такій компанії можна де завгодно. Головне, що у нас іде конструктивний діалог. Верніше, не діалог, а конструктивна розмова. І це саме головне. Дякую. Міла, тут рекомендації від дівчат. Розтолкай локтями тих мужиків і бери слово. Я відписувала Мілі Дагін, що не в цей раз, бо більше не позвете. Ні, якщо будеш мовчати, скажуть, що у вас тут якісь Катрусин кінозал сіла собі, дивиться, можна і по ноутбуку подивитися, да? не надо. Ми позвемо ще, но ти тут бери ініціативу, бо нам ще ж треба твої ролики якось дивитися. Звук наладимо, підписників додамо, все інше в твоїх руках. В тебе є примір Фархада, отак як він, ну, лучше поки не робити. Треба йти до всього цього. Ні, Трошки перегнули палку, можливо. У мене навпаки формат без мату. Так. О, Людмила, я хочу ще спитатися. Кілька разів того чув, в нас там слова берестейської мови немає. Навпаки. Що то таке навпаки? Наоборот. Наоборот, все, буду відати. Бачите, хотів спитатися, думаю, кого. У нас такого просто слова нема в берестейській мові. Я не чув ні разу старих людей навпаки. Так, у нас сейчас в чате есть звукорежиссер Макс с Днепра. У меня скайпа его нет, но есть ее телефон. Макс, а можно я тебя наберу на громкую связь? Поздороваешься. У нас, смотри, уже сегодня и Сергей Иванович был, и Куат с Казахстана, и вот канал восстанавливаем. Макс, можно я тебя наберу на громкую связь? Свое мнение по поводу... Что ты на российской мове? Я с телефоном разговариваю со мной. Ну все рівно, Василю, у нас же дивляться в Казахстані. Так, ребят, я набираю Макс, звукорежиссер, хто ще не знає, ребята, киньте ссылочку в чат. Класний блогер, класний у нього підхід, людина, професійний телевізійщик. Дуже є цікаві задумки по поводу об'єднання в отдельный какой-то сервер, звонки. Вот, если Макс захочет, он сам сейчас что-то нам розкаже. Він був на зустрічі, він якби не дуже був такий, як от Людмила, став собі в куточку під... А я з ним сфотографувалась. Вот. Секундочку. Так, набираю, Макс. У нас живий ефір. Все проходить в прямому ефірі.
Я тепер Анатолій, тихо. Алло. Алло, Макс, вітаємо тебе. Привіт. Да, вітаємо, привіт. Друзі, чути Макса? Вітаємо. Да. Так. Добре, чути. Привіт. Добре чути, Макс. Вітаємо тебе в чаті. Дивись, як в нас живо все відбувається. І вибори скоро. Що кажуть на Дніпрі? Та що кажуть на Дніпрі? На Дніпрі сьогодні от мэра города было разнесено, как бы от мэра города была разнесена листовка, где мэр наш якобы предлагал голосовать за Юлию Владимировну, так сказать, за старую букву, та, что громко на ГД. Вот. Как оказалось, это фейк, естественно. Ну, вот даже такие у нас интересные вещи появляются. Чем ближе к выборам, тем вероятность такого большая. Да. Вот. Ну, это, как говорится, что касается выборов. Что касается техники, значит, у нас сейчас есть сайт Блогери слухаємо. ukrbloger.info. Як? ukrbloger.info. Так. Сайт практически пустой. Надо помощь в наполнении этого сайта. Вот. Этот сайт на год проплачен. Это мой личный, как говорится, домен. Он в вашем распоряжении. Вот. Это помимо телефонии. То есть там можно... Что я там предлагаю? Я там предлагаю, мы с Абсурствием и с Максом уже это дело протестили, выкладывать сетку стримов наших, чтобы мы, во-первых, одновременно не стримили. И отсылать подписчикам от одного стрима к другому. То есть, друзі, класна ідея. Цікаво. Ну, ми вже з Максом говорили, звісно, топ-блогери, вони там не будуть до нас підлаштовуватися, да? Да, Ну, ми між собою можемо. І от вже мені писали написати орієнтировочні стріми, коли ми плануємо, там, наприклад, до четвер 20:00. Нас воно, на відміну від інших блогерів, у нас кожен четвер в 20:00 по Києву посиденьки. Це вже можна забивати. Далі, з Сайгоном ми плануємо Подоріжжя в неділю і там ще щось. Классная идея, я за. Вот. Ну, в общем, это Абсурствие. Начал, как говорится, вести эту табличку, вот с ним лучше связаться, и тоже это удобно и хорошо. Вот. Друзі, Макс, почекай, є площадка Інтерчат і чат в Телеграмі, там зараз 30 чи 40 чоловік, із них 15 блогерів, і Зловещая Вата з Чернігова, і Макс є, і Абсурствие є, і Міла є. Ну, всі, кого ви зараз бачите на екрані, є. Тому заходьте, живий діалог, ділимося. Каштан ТВ є. Відкриваємо теж площадку, там оперативний зв'язок якийсь коригування. Да, Макс, вибач. Вот, в принципе, у меня-то и все, что я хотел предложить. Ну, помимо телефонии. Телефония «Север», он-то работаем его с Максом, и, в принципе, он уже будет готов. Кстати, Сергей Ваткарус, он подключен уже к этой телефонии, он в курсе. Вот. Ну, в пробном режиме. То есть эта система работает, что будет давать возможность позвонить в прямой эфир на единый телефон. Если Бог даст, как говорится, все нормально, это будет вообще телефон 0800. То бишь для слушателей, зрителей это будет бесплатно. Вот если это все удастся реализовать, то вот вообще интересно. Ви смотрите, друзі, яка самоорганізація, зустріч, СБУ, 1000 підписників, 200 тисяч, 100 тисяч, об'єднуються, є канал Телеграм СБУ в Телеграмі теж, топ-блогери теж між собою. До речі, Фархат, запиши, будь ласка, ролик про свій канал, і Дідусік вже написав плюс, що Дідусік викладе в себе, і ми всі викладемо в себе на каналі, що твій канал типу вже новий і так далі, і так далі. Напиши коротенький. Смотрите, ще момент. В Ютубі є така штука, щоб у вас там не було претензій, доступ з посиланням на істочник. Я потім покажу, обов'язково треба, якщо ми хочемо, щоб дозволити скачувати, то треба робити цей доступ, тоді ні в кого не буде проблем. Хорошо, Макс. Дякую за підключення. На зв'язку тоді. Да, на зв'язку. Дякую. Дякую.
Все Так, найкраще. Білорусь, цікава новость написала. Білорусь назавжди, я чув тою новину. Суд Мінська підтримав заборону Горвиконкама на створення п'ятої колони об'єднання аматорів марширувати Это уже 9 не новая мая новость. з надрукованим промисловим способом патріотичними колорадськими стужками «Безсмертний полк». Разумеете, что я сказал? Это не новая на самом деле новость. Не, Это хорошо. Ну, это была сегодня, но это приятная новость. То есть суд Минска поддержал заборону, разумеете, это самое... Колорадских ленточек. Мы знаем, Да, откуда это исходит. Суд Минска – это просто такая маленькая ниточка, инструмент Лукашенко, понимаете? Он дал указания, и они это приняли. То есть мы понимаем, Лукашенко воздерживается как от поддержки националистов, да, какой-то национально ориентированный, там, да, там с Днем воли вот были проблемы, но точно так же он понимает угрозу и от пророссийских сил. Он их тоже сейчас пытается щемить. Естественно, мягче, потому что Путин, там, Россия, все остальное. Он не может прямо сказать, так, все, русский мир отсюда, все эти ленточки, все сворачиваем. Но сначала это же было как? После 2014 года, это было рекомендательный характер. То есть георгиевские ленты не запрещены, но чиновникам и вообще всем там госслужащим строго рекомендуется надевать эти яблочные, как так называемые ленточки. То есть такие красно-зеленые там с цветком с яблочным. Георгиевские нет, но если ты надел, то это, естественно, не противозаконно, но это как бы не приветствуется. А теперь уже все идет к запрету фактически. Бессмертный полк, в прошлом году это был цирк вообще какой-то. Вышли ватники, им пытались запретить вообще бессмертный полк. Есть белорусский аналог, как это называется, Беларусь помнит. Сказали, все идите туда на ту акцию. Ватники сказали, нет. У нас бессмертный полк, они там сами пророссийские силы организовали и вышли, да, то есть мы знаем, что такое бессмертный полк. Это выходят люди с портретами своих погибших, там, умерших родственников, да. Что мы видим? Радио Свобода вела трансляцию. Выходит человек с портретом Сталина, с портретом Ленина. Это, видимо, их родственники, да, были. Но причем Ленин умер в 24 году, он умер гораздо раньше, чем война началась. Ну, как бы такое вот дело. То есть это абсолютно политизированное, это абсолютно враждебное в Беларуси вообще, это русскомирная вот эта имперская акция. С портретом родственника, пожалуйста. Погибший дед, да, вышел там на палке с плакатом там деда своего. Ну, это нормально, как бы. Хотите ходить, ходите. Но ватники России используют эту тему с бессмертным полком для проталкивания своих идей политических. То есть какой Ленин там, какой Сталин, или там Поклонская с портретом этого в России Николая II, например, было. Это тоже, наверное, ее погибший родственник в войну. То есть, ну, это какой-то цирк. Поэтому то, что запретили, это, я считаю, нормально. Есть акция «Беларусь помнит». Кто хочет помянуть там своих родственников, пожалуйста. День скорби, памяти там павших героев, пожалуйста, проходите. Но Да, не это. это победобесие, это уже нечто в Беларуси. Это сумасшествие самое настоящее. Особенно, когда понаедут с России оттуда все с танками разными, поразмаленные, деда за победу, мы вернемся, типа, или мы вам покажем. И, ой, господи, такой бред самый настоящий. Все размалеваны, пьяные. Там, особенно Анатолий, самое смешнее всего, спасибо деду за победу, едут на немецких мерседесах, на всяких, да, на БМВ, ватники. Как это ватники, так? Кто кого победил, интересно? Кто ж кого победил? И растянутся на пару километров, а ведь всякие волки там, какие они там, ночные, дневные, хрен его знает, этот бред сплошной, потом сидят здесь по дневные пару дней, шакалы. Польшу не пускают, да, потом их в Польшу не пускают, там туда как-то прорывается какими-то путями. Это победобесие самое настоящее, сумасшествие полное. У вас они по Киеву гоняют, черные волки, или какие там, серые волки? Как их там? У нас такого немає. Ночные волки. Ночные. Не? Ні, ну звідки їм тут взяться, Толя? Кстати, Если да. вы видите, Ну це ж бандерівці, куди він тут сірим волком? Ну, да, Не стоять. Да. До речі, репліка невелика. Сьогодні в мене був на роботі один чоловік, він афганець, він їздив 5 років до війни ще в Росію. У пензі вони були. То каже, заходимо в школу, щоб ти розумів, він каже, портрети всіх, Сталіна, Дзержинського, настільки там це все мілітаризовано в школі. Можете собі уявити? Ну і то, що тепер показують по телевізору, як діти в садочках ходять в військовій формі і марширують, і заспівають там, все це таке. Ну от уявіть, як у них накручено суспільство. І ви хочете, щоб вони нас любили? Це все. Що інтересно, таке вже не хочемо. Це таке цікаво написав. Дайніс Кастен. Я литовец, не вижу вас в ЕС.
у нас тоже есть коррупция, но у вас это нет. Что давайте даже на ту тему. То есть литовцы, видите, в основном даже не видят пока Украину в этом самом в ЕС из-за коррупции. То, что я говорил в самом начале. Весь мир Так пока мы сами себя еще не пока видим, Анатолий. Мы сами себя еще да, не видим. пока вы свою коррупцию не победите, вас туда никто не пустит. Потому эта работа такая тяжелая, сложная. Да, если вернуться, наверное, там про путинские какие-то силы у вас, то не видать вам, как говорится, как своих ушей никакой Европы в ближайшее будущее. Поэтому тут надо наводить порядок. Это все от народа зависит. Уже про Беларусь говорить не стоит. Вот бачите, какая серьезная проблема. Василь, давайте дальше ведите беседу. Тільки вже такою конструктивною. Конструктивно. Зараз пісню заспіває блогер із міста. Всі напряглись зразу. Ну, щось ви таке включили, непонятно. Авторське виконання. Василь буде співати пісню інтервата. Друзі, я технічне питання. Ми зараз віщаємо 2 години 33 хвилини. Нас на каналі Інтервата зараз 206 людей дивляться. Дуже активний чат. Дуже активно всіх вітають нас. Нас всі раді бачити, раді чути. В чатіку напишіть, за кого ви будете голосувати, якщо ви українці, на виборах, в прийдешніх виборах президента 31 березня. От напишіть, будь ласка, ми тут зробимо невеличкі опитування глядачів нашого чату. Напишіть, якщо вам не... Вітаємо Квітку Вишні. Квітка Вишні – це чарівна пані, модератор Віктора Дідусіка. Познайомилися на Софійському майдані. Вітаємо, так, це так, як це. Це вже, як Міша Карасик, це наряду, як блогери вже. Так, хлопці, Кошулинський, порох, Квітка. Ні, Квітка – це просто Квінто 45 поздоровався. Кошулинський. Інтервата. Так що, готовтесь. Це Кошулинський плюс порох. Інтервата. Так, Україна порох. Кошулинського треба в парламент. Порох, Кошулинський, порох, знову. А ви кажете, Анатолій, ви не порохобот. Бачите, у вас навіть чат порохобот. Василю, а скільки вас дивляться, крім вас? У мене все висить. Бо починається ото. А я вам кажу. А що, я думаю, чого нема питань від настусених, як там, забавок. Думаю, що сталося? А настусені забавки десь у Європі. От, бачите, вам чат завалили, вам завалили цю всю роботу. Ну, да. Да. Ну, я настусені думаю... забавки завжди запрошують у Львів. Так що всі, кому треба, звертайтесь до настусених забавок, вони вам можуть влаштувати рандеву у Львові. Друзі, ми якось недавно говорили тему такої регіональної зустрічі в Києві. Можливо, десь і зможемо в Києві зустрітися. От, Анатолій, а ви б ще приїхали на регіональну зустріч, таку не загальну зустріч блогерів? А от я, ви, Василь, Міла, Фархат. А що мені? Приїдемо, знайдемо. Честно. Фархат, а ты когда? Ты планировал в конце лета быть в Украине? Я так і так літом буду. Я так і так вас побачу. Хочете ви того, не хочете, я все равно вас побачу. Вот можно под визит Фархата в Украину сделать встречу в узком кругу. Обязательно. Я думаю, что до конца лета это все получится. Но сначала у меня 2 страны. Я должен находиться в Дании, да, обещал, да. Еще, конечно, Португалия я буду немножко туда. Смотри, Фархат, мы не против Осло сделать эту встречу, если так честно. Пожалуйста, да. приезжайте. Только вот как бы оно... Вы знаете, я каждому человеку вот советую хоть один раз в жизни пробить в Норвегию, потому что Норвегия, она просто потрясающая, она красивая страна, лето, особенно фьорды, когда... Ну, у меня есть маленький спортивный лодка, да, я здесь вокруг Осло катаюсь, на фьорды и все. Место на 8 человек, так что можно на всех жилетку одену и все. Будем летать. Спортивная лодка, она летит 186 лошадиных сил, бензин, мотор, 3 литра, бам, и все. Все, Василь уже поехал в Борисполь, встречайте, Василя уже нет. Все, жду. Мила, но не пока, чуть-чуть попозже, сейчас пока холодно. Да, Квітка Вишня вітає жінок в нашому ефірі.
Передайте миле вітання нашим глядачам зараз. Передаю нашим самим найкращим дівчаткам. У нас самі гарні дівчатка. І в чаті, і в Україні. То я вам передаю вітання всім і дякую за вашу підтримку. Ну і хлопці у нас теж красиві. И здесь кто-то пишет, что хочет поехать в город Берген. Но я бы не советовал Берген, она вот постоянно там дожди. Это скучно, скучный город. Там постоянно дожди. Самый длинный фьорд, по-моему, я там в школе еще учил. 450 километров, да, у вас вглубь уходит? Вы имеете дорога или как? Нет, фьорд. Okay. Самый большой фьорд, который в Норвегии. Он где-то в центральной, со стороны Норвежского моря уходит вглубь. Вы имеете, это на север находится у нас? Да, он там глубокий. Хорошее рыболовство там идет. Там красивейшие места, тоже я смотрел когда-то. Там просто... Шикарные виды Норвегии, конечно, шикарные виды. Кстати, вопрос нам, белорусам, тебе, Кот, может, ты знаешь, тут пишут про гудов, что, мол, белорусы это есть гуд. Опять же, литовец нам написал, вот, что мы белорусы, есть какие-то гуды. Я ничего, ну, честно это слово. они называют так, это такое у них там старое название. Они это слово употребляют. Многие не знают, даже не слышали никогда такого слова. В Беларуси это слово, в принципе, неизвестно, только очень небольшое количество людей знает. Это литовцы иногда так что, называют. мол, вы не белорусы, как вас там назвали москали, а нет, вы так есть... это действительно москали назвали в 19 веке. Ну да. Нас раньше литвинами называли. У нас было общее государство вот с Литвой, в том числе и Украина тоже входила, было ВКЛ, и совместно с Польшей Речь Посполитая. А потом все, нас разделили и сделали москали, чтобы переварить, так сказать, наше государство. Они придумали, что есть там малоросы какие-то, там белорусы, и все это как бы они все русские. Это просто такие как бы народцы, которые сейчас надо включить в состав России. Пройдет там немножко лет, они переварятся, станут нормальными россиянами. Все вот эти колхозные свои диалекты там позабудут и забудут свою историю, что они там кем-то когда-то были. В общем, все. У них истории никакой нет, языка у них нет, у них вообще ничего нет. Мы их сделаем типа культурными людьми нормальными. Ну, это имперская политика. Да, вот такие вещи. Еще, кстати, хочу напомнить в чате всем это самое. Подписывайтесь все-таки на Кота. Как бы ни было, он, видите, получается, у нас меньше всего знаком. А я хотел, почему все-таки? чтобы меньше всего, да, знаком. Все-таки белорусский блогер наш, и это самое, чтобы Украина его знала. Он участвует у нас, и это самое. То, друзья, что он сказал... Подписывайтесь на замечательный... Саша, пожалуйста, сделай ссылочку на нашего котика, я когда-то ласково называл. Василь, наша Україна, котика. Так, хочу сказати, що пан Дмитро, мені дуже було приємно з ним познайомитися, рівно як і з вами потиснути вам, пане Анатолію, руку і Коту, і обняти вас. Пан Дмитро має гостру аналітику. Пане Дмитре, у вас майбутнє гарне. Ви йдіть своїм курсом. Мені дуже подобається, як ви викладаєте те чи інше питання. У вашому віці я навіть таке мріяти не міг. Тому бездоганно... 30 лет, тихо, 30 лет, хлопці. Вдосконалюйтесь. Серый кот. Почему Серый кот канал? Можешь прояснить? Почему Серый кот? Меня только вчера спрашивали очередной раз. Посмотрите стрим вчерашний, кто спрашивает, чтобы не тянуть. А то просто каждый раз спрашивают, надо одно и то же рассказывать. Поэтому Серый я кот, делаю так. Я свои стримы не смотрю. Ты хочешь, чтобы я твои смотрел? Скажи, нет, тот человек, который спрашивал. Или это вы, Василий, задаете вопрос? Не так оно есть. Стримы мы на самом деле не спросим. Скажи, потому что у меня дома был в кухне Серый кот. У меня не было серого кота в кухне. Ну все, хорошо, это тайна. Кто хочет, смотрите вчерашний стрим. И все. У тебя вчера был аншлаг, поздравляю, кстати. У тебя очень много вчера Кот, было. Ты мышей ловишь? Мышей ловишь, Кот? Нет. Не ловишь мышей. Вот поэтому ты и серый. Так, у Фархата 383 подписчика. Смотри, Серый Кот. Фархат сегодня создал канал, и 383. И он рассказывает про фьорды, про все. А ты говоришь, посмотрите мой канал, потому что я Серый Кот. Серьезно, мы шутки шутками, но все-таки я прошу, у нас белорусы, мы только вдвоем.
Мы только двое. Так, ну, Как каже Сергій Іванович, це шутка юмора. да. Я про себе вже не кажу, там мені, як саме, я вже старий пеньок, а хлопця молодого, то треба знати. Як Ребята, мене ловить, аналітика, цікава аналітика. Модеры, ссылочки в канале Интервата, подписывайтесь. Серьезная аналитика, серьезный подход к делу. Не такие балаболы, как я. Сидит и нормально по делу все рассказывает. Поэтому подписывайтесь Ну, и очень серьезная Василий, аналитика. небольшое Будете знать- замечание. На самом деле аналитика это вообще не сильная моя сторона, я в этом особо не разбираюсь. Вот ради представляете, чего стоит это вот смотреть так вот канал, говорить, это это не трансляции, прямые трансляции с мест событий, которые происходят в Беларуси, с политических акций, да, возможно, там комментарии политиков белорусских, да, оппозиционных. То есть вот это вот, я как бы на этом специализируюсь. Аналитика, вот мне кто-то говорит, что как бы есть, но я на этом никогда не специализировался. Это так, Скромняшка по ходу ви дела. наш. Нормально. Дім, все нормально. Ми віримо. Репортажі ще круче, но аналітика серйозна. Так що не відмахуйся. Не, у кота хорошо речь поставлена, бачите, он не запинается, он четко владеет словом, он знает много информации. То, что касается Беларуси, например, отношений Беларуси и России, вот, он хорошо и владеет. Дальше историческими знаниями обладает. Это хорошо, это не просто так где-то дается. То есть он в кругу, он начитанный хлопец, он смотрит это самое, периодику, называется, СМИ там фильтрует. И частенько крутится, называется, среди нашей оппозиции. Вот. Я бы хотел, чтобы он в политической жизни достойное место в будущем занимал. Потому что у него такой трезвый, ясный даже ум и позиция, которая действительно нужна нам, белорусам. Понимаете? Так само, як ви, Василій, нужны України, і Людмила так само. Так само і наш кіт треба, щоб... Так, друзья, внимание, пока вы тут рассуждаете, два события серьезных. Фархад с Ваткой Рус меряются лодками, у кого больше лодка, так? И к нам... Мне тоже американский это. Да, и к нам может подключиться Нестор Воля. А як? Нестор Воля як? Пишіть зараз, я пишу скайп. Фархад, ты ж помнишь, да? Тебе вчера ролик ты выкладывал с Нестором. Окей, конечно. Нестор, я пишу скайп здесь в чате. Вы тут там помашите мне. Який классный, да, вот, формат, да, вот можно сразу... Так, дивіться, друзі, зараз підключимо ще одного блогера. Теж був на зустрічі, чудовий блогер. Опа, це в мене? Ще в мене така думка. Я хотів би свого улюбленого блогера Сергія Івановича Гришу пригласити так само до нас. Він же не раз сказав колись, так само діда Олеся, в нас є такі, давайте все-таки рішимо і пригласимо їх до наших посиденьок. Давайте. Тому І що, про діда Олеся. Дід Олесь сказав, як же ми одійшли від діда Олеся, бачите, і забули все ми з собою. І Сергій Іванович так само казав, що ми з удовольствием побуваємо в нас на Смотрите, Анатолий, посиденьках. они от этого ничего не теряют. Они тоже могут вести стрим, и я думаю, что их зрителям будет приятно на это посмотреть. И мы как бы от этого выигрываем. Всем хорошо. Ну, тим більше, я вже казав, признався в тому, що кого мені подобається іменно Сергій Іванович. Хлопець такий позитивний в усіх случаях, я поки не бачив нічого. Людина все. Я думаю, що мене українські блогери добре підтримують на той час. Ну і що, давайте потихеньку будемо закінчувати. Почекайте, що, я Нестора запускаю в чат. Тоді дозвольте, я про діда Олеся скажу. Я сьогодні на Фейсбуці Несторе, пропостив один з роликів його. Заходьте без спросу, просто заходьте. Да. Він там зробив ролик про Зеленського. Так, друзі, Василю, перепрошую. Бачу. Вітаємо, пане Нестор. Як нас чуєте, як ви бачите? Ви зараз вже в ефірі. Вітаємо. Всі руками нашого, Нестор. Всі бачимо руками. Привіт всім. Доброго вечора. Ми тут вже майже 3 години, так що будемо потихеньку, можливо, на вашій позитивній ноті будемо потихеньку завершувати наш стрім. Сьогодні починали з виборів і хочеться почути вашу думку, ваше бачення. Давайте я вам прапор свій, щоб усі бачили. Бачите, в мене є прапор. А у вас цей розмитий екран зараз показує. Якщо ви нажмете на функції, щоб ми бачили його чітче.
Не, что, то задній фон такий розмитий. Наоборот, Там красиво хромакей виглядить. висить, нормально. Хорошо. Це я зрозумів. Мене видно, то й добре, да? То й Видно? Добре видно, добре. І чую. питання ще алейкум, таке було. В прохання. мене сьогодні цікаве питання. Зразу таке в лоб будемо лупити, як то кажуть. Давай. Було, і люди одреагували. От перше в нас красовика, 1 апреля, виграв Зеленський. Що буде, на вашу думку? Ви мене він- питаєте? Вас питаємо. Та давайте ми це оставимо для моїх друзів, там, зеленських в чат-рулетці. Хотів, ви кажете, вже треба закінчувати, 3 години пройшло, це тяжко, я розумію. В мене є особистий прогноз злітка 2018 року. Звісно, цей прогноз взимку трошки так присів, але я оптиміст, я вважаю, що у нас є великі шанси взагалі на один тур. Для цього, помімо такого бажання якогось мрійливого, є якісь, з моєї точки зору, об'єктивні причини. Об'єктивні причини – це сила мовчазних людей. Приведу вам приклад. Є людина, я її близька до мене, я її допитуюсь, за кого будеш голосувати, за кого? Він мовчить, не відповідає. Це вся телевізійна істерія, все це його пресує, він не публічна особа зовсім ніяка. 3 рази я його так питав, він скажи мені тільки, якщо не будеш сміятися. І тільки з 3-го разу людина мені каже, отак криваючись, боячись, я буду голосувати за Порошенко. І я вам скажу, таких людей дуже багато. Я був на мітингу Порошенка в Києві. Ходив, робив стрім, може там хтось його бачив, там було багато цієї тітушні, було багато цих студентів, але наші чудові люди, оці бабушки з Обухова, приїжджали, стояли на цьому мітингу, втиралися до тих тітушок, і як тільки ці тітушки збирались щось вякати, вони зразу там Порошенко, Порошенко. Зустріч блогерів у суботу, це теж було важливий такий тригер, показник тієї кількості людей, це ж не просто наші підписники, розумієте? Ми всі люди, котрі знаходяться на демократичних позиціях. І оцих людей дуже багато. Мій особистий прогноз. Південь, Схід, Центр буде за Порошенко. Більшою частиною ці люди проголосують за Порошенко, тому що вони завжди голосують за владу. Порошенко себе як влада закріпив. Цікаво. Центр, звісно, більшою частиною за Порошенко, це точно. Захід буде менше підтримувати Порошенка, тому що традиційно Захід у нас проти влади. Це історична ідентифікація українців. Опозиція до будь-якої влади. І скажу вам ще раз, я оптиміст, нам осталося почекати дуже небагато часу. І повірте, 1 квітня буде справжній день дурака. Ми цей день запам'ятаємо надовго, наші онуки взагалі будуть пісні співати. Дай Боже, це дай моя Боже. думка. Дай Боже, я все-таки дійшли того питання, що я задав, але дай Боже, вже не буду так настаювати, тому що це тяжке було питання, таке непросто. Та не тяжке, дивіться, я вам зараз... Але скажіть, от 1 квітня Зеленський президент. І що? Так. Я по-другому хотів сказати. 1 квітня всі гумористи не сміються. Ні, окей, в мене і на це питання є відповідь, моя особиста, котра я постійно в своїх роликах або там в розмовах чат-рулетки. А не має значення, хто у нас 1 квітня буде президент. Українська нація зараз знаходиться в такому стані, що будь-який вибір українського народу, тут важливіше те, що у нашого народу є така можливість, вибачайте за мою українську, можливість вибирати будь-кого. І колись я не розумів, навіщо Порошенко не душить оцих медійників пропитих, кремляцьких, чого він не душить там газетярів продажних, чого він цього не робить. А потім я зрозумів, що для цієї людини, котра пройшла особисте перетворення, як кожен з нас, там, Революція Гідності, в нього гідність відродилась. Я вірю в те, що в кожної людини ця гідність може відродитися. Від навіть у того, котрий Томас отримував, бандит, як його?
Пам'ятаєте, в Томос їздив відтримувати. Ну, коротше, кожної людини може відродитися гідність. І шлях українського народу, шлях української політичної нації, інтервата, лайк тобі за цю ідею об'єднання різних етнічних, якби, це от така ідея. Я вірю, що українська політична нація вже відбулася, і вона зробить свій вибір, і цей вибір будь-який, Зеленський, Тимошенко, піде на користь. Або у нас посилиться парламентаризм, Порошенко усю цю свою силу бульдозера направить становлення парламентаризму справжнього, а це вкрай важливо. Ви ж розумієте, що це для нашої нації вкрай важлива ідея парламентаризму. А ми усі у цьому йому допоможемо. Війни не буде, ніхто, наша СБУ молодці, скільки патріотів, цього вже не буде. Цей народ вже не звалити. Цей народ буде стояти на воротах та брати за це своє мито. І вся Європа нам буде за це платити. І будуть в нас гроші, і діти нам за це будуть казати: слава тобі, Господи, що наші батьки були такі недурні та хитрі. Ваші слова та Богу вуха, пишуть люди. Дайте до Боже, дайте Боже. Тільки позитиву, дякую. Ну, тільки позитиву, так. Будемо надіятися, що воно так і буде. Конструктивного позитиву. Сталося 2 Дякуємо. дні, тому що я кажу білорус, а я переживаю за Україну так само, як і ви. Нас это касается, Анатолий, тоже в большой Очень степени. сильно касается, да. Наши большущие, потому что это нам пример. Нам, белорусам, настолько мощный, сильный пример. Если там пророссийские силы придут и начинают там что-то, шатания какие-то делать, как Лукашенко делает, всякие движения непонятно, еще не дай бог опять какую войну замутят, понимаете, и тут неразбериха какая-то начнется. Это нафиг не нужно. Да, я понимаю, что вам и нам, белорусам, потому что вот смотрите, видите, до чего, мол, Майдан довел, вот до чего ихняя свобода и понеслась, и понеслась. И теперь еще больше ватников наплодиться будет в сторону это России смотреть. Нам это тоже нахер не надо, настолько, понимаете, если бы так все мыслили хорошо. Это кто такой? А це ваш улюблений герой, про якого ви тільки що чудово розповідали. Мой улюблений герой? Що ви таке придумали? Це не мой улюблений герой. Я просто кажу, якщо... Да, у вас така функція інтересна включена, де задній фон розмивається і ваше фото попадає під це все. Понимаете, там камера, вона автоматично фокусується. У вас не камера, не фокусировки немає автоматично. А там камера, може Logitech. Ми бачимо. Тепер не видно. Окей, ладно, окей. Це Зеленський в 10 класі, окей. Друзі, дивіться, у нас потихеньку вирисовувався формат стріма марафону, можливо, 31 числа взагалі, дивіться, підключаються, відключаються. І Нестор, у нас Казахстан був, Сергій Іванович був я з дивився. Флориди, Фархад в Норвегії зараз от відновили канал. Напишіть, скільки зараз Фархаду ми відновили підписників. Це тільки за сьогоднішній день. Міла Він, наша красуня, блогерша, вона сьогодні мовчазна, вона сьогодні слухає чоловіків і на вуз наматує. І тихенько каже, щоб мене ще раз пригласили, нічого не буду такого казати. Сірий кот, молодий блогер з Мінська, теж ви бачили його. Я ж бачив його на Софії. Якщо ви пам'ятаєте, ми там готували каву, ми не робили стріми, ми готували каву. В мене нема ні одного селфі, я не робив ніякий промоушен, але хочу сказати, подякувати усім тим людям. Ми були там вдвох, хуліган, коротше. В нього теж є такий свій невеличкий блог, він веде. Він приніс печеньки, я приніс каву, столик, ми робили цю каву. Люди, які хотіли, оставляли гроші. І я вам скажу, що конкретна сума була назбирана, і вона була передана конкретному волонтеру Валерка Гарячик. На Фейсбуці його можна знайти. Ця людина, котрий два рази на місяць їздить в зону Широкіну, і в нього конкретна допомога. Ми купили йому гуму для його бусика, резину купили. Так що, громадське суспільство в нас є, і воно є користь в тому спілкуванні безумовно приємних людей, котрих я зараз перед собою бачу, і вона є користь от така матеріальна, може невеличка, але розумієте, на Софії в суботу хто отримав оцей дух Майдану, єдності?
Усі. Люди. Усі ми, навіть оці нещасні, вибачайте, білоруси, котрі глотнули оцього духу свободи і бігали там росіяни з надписами «Ватнік», там друг мій мордорчанин, котрий там був звізда Ютуба, Путін хуйло там. Це, ну, всі люди отримали задоволення і єднання. І це продовжиться, ми цього не просремо в цей раз. Ну, в нас нема дороги назад. Ми просто героям слава. Ми просто в цім річищі з гарною течією. І ми, хтось ближче берега, хтось посередині, але цей потічок, який колись виник, переріс це річище, він нас несе в правильному напрямку. Головне нам чітко усвідомлювати і кожен наступний крок робити більш виваженішим, і поступ буде потужнішим. Друзі, вітаємо хуліган офіціал в нашому чаті. Дякую за вашу позицію, дякую за вашу роботу. Друзі, 3-ю годину ми закінчуємо. Як казав Фархад в своєму зверненні, хто це дивиться, друзі, підтримуйте українських блогерів. Десь копійкою, десь печенькою, бачите, десь кавою, десь чаєм. І от добру справу, вже гума є для бусика. Далі канали, бачите, закриваються. Тому ми на фронті, ми на інформаційному фронті. І десь звук кепський, десь камера от погана. Тому хто чим може, в кожного майже є блогера під описом, якісь реквізити. Допомагайте, це все, бачите, якість картинки, навіть по моєму каналу видно. Да? Ще місяць назад все висіло, ідеї супер було, а виконання технічного не було. Зараз ви бачите перед собою дуже гарні картинки, подивіться, всіх якісна картинка, всі нормально себе почувають. Хлопці, будемо завершувати, мені здається, 3-ю годину. По хвилинці зараз нашим всім учасникам, хлопці, модери, напишіть там канали наших учасників, підписуйтесь, ну я ще в кінці подытожим. Фархад, тебе слово, как бы с тебя начнем, будем заканчивать. Будем практиковать такие стримы, возможно, за пределами украинско-белорусских посидений, потому что действительно это наш формат, он отдельный, мы в нем исключительно обсуждали вопросы Украины и Беларусь. Но вот, Анатолий Иванович, извините, выборы на носу, нам нужно это все сейчас доносить. І тот, хто, як говорить пан Нестор, ті мовчуни, які не визначились, які ще ходять, думають і вважають, що десь якась мана небесна має впасти, їм сказати, за кого голосувати. От дивіться і думайте, друзі. Все, ніхто за вас цю країну міняти не буде. Закачуйте рукави і вперед. Фархад. Спасибо вам. Я думаю, что это было бы, конечно, очень хорошо сейчас через 3 дня выбор, да, если каждый день просто рассказывать нам, да, и зрителям, чтобы какое настроение у вас в Украине. Это очень важно. День это будет, это перед нами вот это. Обязательно. Очень хороший день, вот настроение классно. И давайте поделитесь с нами тоже. С нами поделите это настроение, потому что действительно Украине очень важно. Вот то, что я здесь сижу, вот сейчас для меня это большая честь, конечно, быть с вами. И 390 подписчиков за 2 часа, это большой лайк. Это классно, это классно. Вы знаете, у меня все начинается. Это самый минимум, который мы можем тебе сегодня за 2 часа этих дать. Поэтому тебе тоже большое спасибо за поддержку Украины, спасибо за твою позицию. Слава Вы знаете, страйком закрывание канала, вот это у меня начинается. Это смотри, все это проходили или пройдут. Ты уже знаешь, как оно, в детстве заболел, дальше уже у тебя будет это. Что-то со мной очень быстрее так получилось. Самый быстрый, наверное. И дали хоть бы 3 держаться или 4. Ты, наверное, в боулинг хорошо играешь. Сразу страйк сделай тебе как бы. Но знаешь, как кто-то, я не помню, тогда я не записал, он мне сказал, что украинцев нам братский народ, так что ты турок. Ты там знай свои места, мы посадим тебе сразу. Но их горит конкретно просто, сколько я понимаю. Спасибо большое, Фархад. Серый кот. Ну, что тут можно сказать? Хотелось бы сказать так, что украинцы, вы обречены на успех, потому что если вы потерпите неудачу, то конец, в принципе, нам всем.
А нам не хочется, чтобы Беларусь возвращалась в империю, чтобы у нас, как говорится, все было плохо. Поэтому вы обречены на успех. Дякую, Сергій Кот, живе Білорусь. Василю, вам. Дякую, дуже було цікаво, дуже було приємно бачити наших колег з різних країн, і кожен додав до цього з квіткової клумби. Приємно. Дякую вам, пане Нестору, ви доєдналися, дуже зсилили великий оптимізм, і від вас він лунав найпотужніше і найсильніше. Якщо всі оптимістичні нотки зібрати докупи, то ви переважили по-любому. Респект вам. Дякую. Тому наші виборці, наші глядачі, всі, хто нас чує і бачить, беріть приклад з пана Нестора і давайте нам того золотого пенделя щасливого, щоб ми унаслідували найкращі риси у цьому плані. І всі разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую, колего. Міла. От особливо важливо бачити, чути твої враження від сьогоднішнього ефіру. Це не чат-рулетка, це не якийсь, це от такий от живий, адекватний діалог. Подивись, з якими людьми, які твої враження взагалі, і декілька слів, будь ласка. Та які враження, все супер, мені все подобається, настільки енергетика сильна. І це ніби продовження тої зустрічі з блогерами. Для мене це взагалі, нонсенс. Я не очікувала, скажу вам справді, що за тиждень, який я там прожила, мені кажеться, що подій я пережила як ніби за рік. От, відчуйте. Це приємно. Мені дуже приємно з вами спілкуватися з такими глибами. І я надіюся, що ще будуть підтягуватись дівчата-блогери. І ми створимо таки свою Україну. Да. Міла, 1110, так? Непоганий результат. Звісно. Міла, це тобі аванс, ти розумієш, що це аванс. Ясно. В тому плані, що ми не очікуємо тебе якоїсь віддачі, як то кажуть, закачуй рукава, або ту вату хиряч, або тих адекватів знаходь, і потихеньку до роботи. Так, шефе. Пане Несторе, вам теж декілька заключень, бо завершаємо. Оптимізм. Дивіться, вибори вже ось післязавтра. Закликаю всіх не порушувати закону в першу чергу. Ви ж розумієте, що зараз буде все фальсифікуватися, будуть чіплятися наші вороги за все, що хочете. Дорогі підписники, інтервати і всіх інших, і вас, дорогі блогери, вас попереджаю. Забороніть своїм підписникам фотографувати бюлетені. Забороніть в суботу будь-які висловлювання на Фейсбуці, будь-які висловлювання в чат-рулетці навіть. Говоріть про погоду, про наших чудових дівчат, про щось таке. Нічого, ми не повинні ворогу дати якого-небудь шансу. Це перше. Друге. Президентські вибори вже майже пройшли. Результат мені відомий, вам тепер теж. Друзі, готуємось до парламентських виборів. Проводимо, самі вчимось, читаємо літературу, продовжуємо смалити ту вату, як хто може, як там Полтава матом, хтось там Луганський параграфом, хтось чим, дівчата красотою, розводьте їх усі наші повинні розуміти. Я дуже приємно, що ви мене... Каналами їх учать теж цілими. Так. Методички. В мене є методичка, рекламна пауза, в мене відео номер 16, методичка з кучою документів, посиланням на першоджерело, заходьте, читайте. І дуже об'єднаємось, ми переможемо, бо ми того варті. Слава Україні! Несторе, чекаємо вас наступних ефірах. Дайте до Боже, звісно. А все експронтом, так що не думайте, що там не запросили. Анатолій Іванович. Да, дякую. Максимум минут 15, максимум. Ні, я ровно 10 секунд обійду. Ви все добре так сказав. У нас сьогодні 12-й посиденьки. 12-й, бачите. У нас сьогодні знаковий. Дивіться, в нас появилась Людмила. Розумієте, ми так одійшли від білоруських, українських посиденьок, і в нас є Людмила. Яка хороша квіточка, дивіться, яка хороша.
так приємно бачити, дивіться далі. В нас з'явились нові люди. У нас Фархат, у нас сьогодні був казах, у нас сьогодні був американець українського походу. І ви так само тут така. То дуже приємно на знакові сьогодні посиденьки. І через 2 дні. А українцям що ж пожелати? Українці, зробіть вибір правильно, щоб я не переживав за вас, їй Богу, щоб не волнувався вельми, щоб я хотів сюди їхати, і щоб мені нічого не погрожувало, ніякий Путін тут не лазив, ніяка собака, то така, де не швендалась по тій Україні, і хай вона квітніє, розумієте, хай буде така хороша, як наша Людмила, бачите? Тому що вона є така хороша в нас, в білорусів, всіх, де на першому було, дивіться, перехрещусь, були дівчата з України, вони і були роботящі, як мати вона дійсно. Вона не лізла в душу, нікуди вона не лізла, розумієте? Ну, так вийшло, що я раніше не знав. Був би то зараз молодше, я б на місці кута. Звісно, куди я поїхав би? Тільки в Україну. В Україну я б там знайшов би собі таку би жіночку, дріт твоя май жив би. О, бачите? Дякую. Так що, українці, зробіть правильний вибір. А ви розумні люди, все буде у вас добре, я в то я вірю, і ми, білоруси, будемо вчитися вас, дивитися і переймати. Все саме більше у вас таке, що є, ми будемо собі переймати. Як би хотілося, щоб у нас така була свобода. Я свої ролики робив, казав, свобода, мій перший був в Львів, поїхав. Куди я їду? За свободою. І щоб я їздив все время сюди за свободу. Дай то Боже, щоб Україна була, і слава Україні. Героям слава. Друзі, дякую. Буду я підводити ще підсумки. Фархат, вітаю, 400. Класний результат. Ну, спасибо. Скажем так, некоторые блоги... Ну, там сейчас... Это вже почнеться геометрична прогресія. Міла, вітаю тебе за... Ми ще починали стрім було до 1000, вже після 1000. Ми зараз тішимося цими показниками, розумієте, як діти, тому що це, ну, чим ми ще можемо, якби, підписники – це лояльна публіка, яка завжди прийде на послухати чи ще щось. Друзі, дійсно сьогодні вийшла у нас така цікава площадка міжнародна, да? Різні країни на форматі українсько-білоруських. Хто це дивиться, блогери, Ізраїль, я не знаю, які ще країни, де є російськомовні такі блогери. Контакти всі є, пишіть, дзвоніть. От в такому режимі стріму, марафону, ну, дивіться, менше, ніж 3 години це не виходить. Вже провірено. Як ми би не планували 1,5 години, все появляється, все розвивається. Тому ще раз, друзі, список каналів викладемо до речі, під всіма стрімами моїми з дня зустрічі, там от такий он і список. Учасники і заочні учасники. Може, когось пропустив, але там дуже велика кількість блогерів, які заслуговують вашої уваги. Молодим починаючим допомагаємо, з старших топових беремо приклад, вчимося і так далі. Тому будемо ще раз всім дякувати. Дякую, що були з нами. Четверг, 20:00 по Києву, 21:00 по Мінську. Українсько-білоруські посиденьки. Наразі всім дякую, до побачення, слава Україні, живе Білорусь. Живе. До побачення всім. До побачення, так само. Виключаємо стріми. Все, я виключив трансляцію.